слушайте, тут мир рушится, а вы нам про какие-то вот мелочи. Займитесь в мирное время вот этой вот всякой дрянью вашей. Но это не дрянь. Социологи очень часто любят повторять, что лучше бы на нас совсем внимания не обращали власть имущие, потому что как только власть начинает видеть какой-то интерес в социальных исследованиях, сразу же возникает эффект искажений очень сильных. Вопрос даже не в том, чтобы понять, как манипулировать массами, а в том, чтобы понять, как манипулировать собственными сатрапами. Если мы живем в этом дне, об этом дне надо говорить публично. Не только с точки зрения того, кто там виноват, кто развязал войну или еще что-то, а с точки зрения безусловной максимы, безусловной, которую вообще-то публично разделяют обе стороны. Война – это зло. Когда у вас не просто средства пропаганды, а этическая позиция государства декларируется как позиция определенного выбора, когда другой выбор равен предательству Родины, то тот процент, 10%, на самом деле где-то 20% людей, которые говорят «нет, не поддерживаю», это колоссальная цифра. Возникновение ситуации, в которой определиться нельзя, как раз и приводит к тем катастрофам, которые мы наблюдаем. Потому что мир устроен так, что он не бинарен. Он выстроен в такой продленной шкале, где, поговорив с человеком, ты можешь действительно поменять свою точку зрения. Нет в нашем мире абсолютного зла. То есть человек не может быть дьяволом. Я вообще удивляюсь современным дипломатам, которые со всех сторон там заявляют, что там, у нас не было выбора, все средства исчерпаны. Всегда есть выбор, и всегда есть средства. И всегда есть пространство, где параллельные прямые пересекаются. Я объездил всю Россию. Я все-таки специалист по разговору с незнакомыми людьми. Когда тебя встречают, такое ощущение, что тебя убить хотят. Ну, просто убить. Вот. Но стоит тебе пережить несколько минут вот этой проверки на вшивость, то более доброжелательных и душевных людей вообще не встретишь. Кем бы они ни были. Я не знаю, как без России. Но без этих людей, без этого места, я не знаю, как быть там, а не здесь. Вам принадлежит словосочетание о том, что нам всем нужно сделать прививку от нормальности. Сейчас, когда идут военные действия, есть такое чувство, что как будто бы ситуация нормализуется психологически, да, и люди привыкают жить вот в этих обстоятельствах. Ну, как, ничего особенного, жить-то надо. Есть это чувство? Не знаю, у меня и чувства нет, и рецептов нет. Ни против этого чувства, ни против других. Скорее, здесь речь идет не о привыкании к нормальности, а о возвращении к другой нормальности. Мне кажется, она такая разрушительная для любого сообщества и очень типичная для нас. Это нормальность невозможности, неправильности, лживости публичной речи. Как бы мы не то что возвращаемся к прошлому, а как раз вот возвращаемся к нормальности, когда о чем-то важном и главном можно говорить наедине, а лучше вообще молчать. И вот это вот страшная вещь, которая поражает всех, вот этот страх публичности, он колоссальный сейчас накрывает просто. А что в этом плохого? Как и в любом деле, то есть давайте снизим градус, то есть, допустим, в сексуальности. Это предельная там область, что ли, человеческого сосуществования, которая не просто граничит с интимностью, она интимная есть, и там как бы в спальню заглядывать не надо, и это дело двоих. Но если вы всерьез считаете, что это дело двоих, то у вас это дело просто не состоится, потому что сексуальность – это общение, а понимание текущей ситуации и себя в ней. Есть такой социолог Сакс, был. Он говорил, что вообще социальность реализуется и воспроизводится через разговор. Ничего другого нет. Нет никаких институтов, все это эпифеномены какие-то, а есть разговор. Так вот, непубличного разговора быть не может, потому что, чтобы говорить, должен быть язык.
А язык возникает и речь только в общении многих людей. Они не могут возникать там во внутреннем монологе или в монологе там с избранным человеком, с кем можно значимо поговорить. Есть иллюзия, такое спасение, что о важном можно поговорить с собой, но оказывается, что нельзя, разговора не происходит. То есть если у тебя нет собеседника, и ты бежишь от него, то есть перестаешь не просто искать, а считаешь это вредным, каким-то злоупотреблением, неправильным. Кто-то испытывает страх, а кто-то говорит, что это не надо делать. То уходит и разговор, человечность, социальность, вообще все начинает размываться. Не то, что разрушается, а просто как бы становится какой-то странной рутиной. Вроде бы секс есть и нет его. И ничего с этим не поделать. Такую нормальность я наблюдаю действительно. Война, специальная военная операция, вообще смерть не может быть нормальной даже на дистанции. Нет, к этому как бы нельзя не привыкнуть, не воспринять. Это нормальность, которой нет. Я не считаю, что она наступила, но угроза ее нависла, как туча. Это нормальность мертвых людей. Зачем говорить? Зачем говорить публично? То есть все же решено. То есть за нас все я могу изменить? Все вишки. Кто-то хочет изменить, кто-то и не хочет изменить. Но это бегство о том, что правда возможна только наедине, это огромнейшая иллюзия, потому что правды там нет. То есть человек наедине теряет свою человечность, умирает просто социально. Карьера индийского IT-предпринимателя Абхинава Астаны началась с роскошного подарка и родительской строгости. Абхинав родился в небольшом городке Басти на севере Индии, и когда ему исполнилось 5 лет, папа принес домой компьютер. Это стало настоящим событием для мальчика, но папа поставил одно важное условие – Абхинав не должен был проводить все время за компьютерными играми. И тогда Абхинав увлекся программированием, обзавелся кучей друзей на тематических форумах и уже с 13 лет сам с легкостью разрабатывал сайты. Спустя несколько лет, попав на стажировку в компанию Yahoo, Астана заметил, что программирование в глобальной корпорации довольно сильно отличается от бойкой разработки в компании энтузиастов. Некоторые из процессов там занимают гораздо больше времени и отнимают сильно больше ресурсов, чем следует. Один из таких процессов – тестирование API. API – Application Programming Interface или интерфейс программирования приложений. Когда вы покупаете авиабилеты через агрегатор, записываетесь онлайн в салон красоты или оплачиваете покупки в интернете, все это делается с помощью API. И Астана придумал глобальную платформу для разработчиков, где можно быстро и эффективно разрабатывать, хранить и тестировать API, чтобы они хорошо работали на любом сайте. Сейчас на платформе Postman уже зарегистрировано больше 20 миллионов пользователей, а ее стоимость оценивают в $2 миллиарда. Сегодня тестировщик – одна из самых популярных и востребованных профессий в IT, потому что всем нужен качественный продукт без ошибок. А обучиться ей можно совсем без опыта и технического образования. Если хотите понять, подходит ли эта профессия вам, рекомендую записаться на бесплатный интенсив образовательной платформы «Нитология», тестировщик, начните карьеру в IT. Там расскажут все об особенностях профессии и требованиях работодателей к специалистам, объяснят сложные термины доступным языком и даже дадут попрактиковаться на реальных задачах. Интенсив ни к чему не обязывает, можно будет продолжить поиск. Или, если все понравится, записаться на полноценный 8-месячный курс для будущих тестировщиков. Ну а если поймете, что тестирование не ваша история, в Нитологии помогут подобрать другой курс. По промокоду «Скажи Гордеевой» будет скидка в 45%. А еще там гибкие условия. Если по какой-то причине курс не подойдет, можно вернуть деньги или перевестись на другой. Переходим по ссылке в описании и записываемся на бесплатный интенсив Нитологии. Тестировщик, начните карьеру в IT.
24 февраля не кончилось, мы в нем. Мы в этом дне, он просто тянется и тянется и тянется. И тянется, и задача ведь не в том, чтобы понять, там, кто прав, кто виноват. То есть там вот, когда там украинские пропагандисты пишут, что как вы можете вообще спокойно жить в этой ситуации. Да ваши дети будут прокляты за то, что вы вот сейчас не выходите там на улицу, не протестуете. Это какая-то такая звучащая нота, которая воспроизводит не диалог, а воспроизводит некоторый мир вражды. Слушайте, человек, в которого стреляют, вряд ли он способен к тому, чтобы давай поговорим. Я ведь здесь не о человеке говорю. Здесь нет оправдания. Здесь вообще вот то, что я сейчас говорю, оно уязвимо. Потому что действительно это так. Не особо хочется подружиться в этот момент. Да, и не особо хочется. Не то, какая дружба. То есть хочется убить. То есть вот было же в советское время там Оренбург, по-моему, или кто там, «Убей немца» вначале. Да, был. То есть вот сейчас звучит просто там «Убей русского», то есть который там пришел. Но и вот в этой ситуации как бы занять позицию молчания, ты не можешь ничего сказать. И тогда молчи. Это еще более убийственная ситуация. То есть нужно все-таки выходить на диалог и говорить даже не впопад, боясь показаться не то что неумелым и глупым, а неуместным. Ты хочешь сказать одно, это как-то звучит, и тебя вставляют в совсем другой контекст. Тебе говорят, а вот ты вот такой. То есть и прилепляют на тебя эти этикетки, от которых не то что неловко, но страшно становится, потому что это же не так. Поэтому нужно позволить себе говорить и глупости, и ошибаться. То есть чтобы вот эта речь, она все-таки звучала. И если мы живем в этом дне, об этом дне надо говорить публично. Не только с точки зрения того, кто там виноват, кто развязал войну или еще что-то, а с точки зрения безусловной максимы, безусловной, которую вообще-то публично разделяют обе стороны. Война – это зло. Этого не должно быть. И через разговор об этом нужно находить точки соприкосновения. Я вообще удивляюсь современным дипломатам, которые со всех сторон там заявляют, что там, у нас не было выбора, все средства исчерпаны. Всегда есть выбор, и всегда есть средства. И всегда есть пространство, где параллельные прямые пересекаются. Всегда есть неевклидово пространство в этой ситуации. И поэтому нужно начинать говорить и не потому, что мы вот такие вот здесь собрались и там чего-то думаем, об этом знаем. Ведь эта ситуация, она воспроизводится постоянно. Вот накануне, кстати, этих событий, там за несколько месяцев, я был в итальянском посольстве на презентации книжки, которая называется «Творить мир». Это опыт общины Святого Эгидия в Африке, как им удалось дипломатическим образом остановить войну. Вот, а их опыт, он удивителен тем, что они не пытались разобраться, кто прав, кто виноват. То есть справедливость не так важна в этой ситуации. В этой ситуации важно, чтобы остановилась бойня, чтобы этого не было. Когда разделяется хоть какая-то точка зрения, мне кажется, эта точка зрения разделяется. Люди не должны умирать. Кто бы ты ни был. То есть борешься ты с нацизмом или борешься с русскими оккупантами. Ты понимаешь, люди не должны умирать. Это не твое право. Вот от этой точки зрения и надо плясать. Давать говорить одним и давать говорить другим. И говорить не в том плане, что вот там пусть эти разберутся. То есть вот пусть дипломаты. Говорить между собой, в своей семье. Проговаривать это и держать эту абсолютно неочевидную вещь на самом деле. Нужно довести себя до такой степени, что нет никаких «но» против смерти и насилия. Нет, насилия не должно быть. Даже тогда, когда мы имеем дело с преступником. Насилия не должно быть. То есть это разрушает нас прежде всего. И вот эта вот вещь, мне кажется, чрезвычайно важная, которая не может жить в одной голове. То есть ты не можешь вздохнуть свободно, я-то против насилия. То есть, я-то это понимаю. Мы все понимаем. Вот это и есть такая коррупция сознания. То есть мы все понимаем, мы молчим. Я чувствую, что разговор у нас будет большой и серьезный, поэтому надо выбрать цвет. Серо-голубой.
Серо-голубой? Да, вот у меня жена выбрала мне стены комнаты моей серо-голубые. И это мой цвет теперь. О, серо-голубой. Скажи, Гордеевой, скажи. Может ли социология отвечать на вопрос, что будет дальше с обществом? Нет. Мы можем лишь фиксировать некоторый момент. На какой вопрос вообще, как правило, отвечают генерально, да, социологи? Поскольку пока что у нас социология относительно свободная наука, вопросов очень много. Что здесь и сейчас происходит, что происходит с обществом. Филиппов, допустим, часто произносит вопрос, идущий из немецкой школы, что такое общество. Потому что это не такая очевидная сущность. Многие социологи не просто сомневаются, что есть общество, они верят в это, но оно есть каким-то образом. Более того, нужно сказать, что социология последние десятилетия, довольно долго уже, непопулярная дисциплина, она в мире уходит уже на третий план. То есть исследования в области образования куда более мощные, чем вся социология вместе взятая. А почему так? Не знаю, возможно, потому что она была слишком увлечена даже не теоретическими концептами, а переинтерпретацией классиков, то есть и трансформировалась из социологии как царицы наук по Конту в историю социологии. Ну и понятно, что история социологии – это частный сегмент научного знания, хотя он остается научным, и абсолютно не востребован. Тем более социологи очень часто любят повторять, что лучше бы на нас совсем внимания не обращали власть имущие, потому что как только власть начинает видеть какой-то интерес в социальных исследованиях, сразу же возникает эффект искажений очень сильных. И лучше бы этого не было. Ну, результат деятельности большого количества социологов, опросы, да, это главный... Нет, это не результат действия, это одно из направлений, довольно небольшое. Ну, самое публичное. Я слышу ваш вопрос, он связан с тем, что наука должна быть полезной. Чего же вы это? Лучшая фундаментальная наука на короткой дистанции должна быть бесполезной. Как только в ней видят пользу, она ломает сама себя через колено. Поэтому многие социологи эпатируют публику, отказываясь выступать экспертами, или их принуждают, и тогда они говорят, да мы ж не социологи и так далее. Но это связано именно с особенностью социологии как гуманитарной науки, в которой, к сожалению, а может быть и к счастью, вот эти шары, которые мы изучаем, то есть случайный отбор обычно белые, черные шары, они имеют еще свое мнение и имеют возможность менять цвет. А когда все это меняется, и шары цвет меняют, и те, кто говорят тебе, чтобы изменить, и ты сам меняешь цвет, то тогда все это сильно размывается. Поэтому можно вообще очень абстрактно сказать о социологии, там наука о человеке, тут же социальные психологи проснутся, вы чего? Нейробиологи. И поэтому социология уже давно живет на границах. Я думаю, в связи с текущими событиями, которые затронули весь мир, сейчас будет мощно развиваться военная социология, и еще 2 шага, и будет какая-нибудь публичная военнология или еще что-нибудь. Но это я... А что это значит? Это значит только одно, что военные исследования, поскольку они затрагивают не только социологию. Здесь будет и нейролингвистика какая-нибудь, и психология, и социобиология. Поправьте меня, если я не права. С моей точки зрения, для государства, для власти социология представляет следующий интерес. Я с помощью социолога, с помощью инструмента социологии, опросов, выясняю настроение общества и понимаю, как мне действовать так, чтобы граждан этого общества использовать в нужных мне целях или наоборот, чтобы сделать им лучше. Но я могу добавить только, что с точки зрения власти бытует такая поговорка «сделайте мне социологию», то есть имея в виду «проведите мне опрос». Можно так технократично понимать эту ситуацию, но в технократическом разрезе исследования социального, которое, в общем-то, основано на гуманитарных посылках, оно приводит гораздо чаще к ошибкам и в прогнозах, и в представлениях,
нежели к познанию, пониманию того, что здесь происходит. Здесь есть значимая развилка. То есть вот то, что вы проговорили, это скорее вопрос даже не в том, чтобы понять, как манипулировать массами, а в том, чтобы понять, как манипулировать собственными сатрапами. Потому что социология очень часто используется как некоторые системы индексов, которые позволяют оценить эффективность губернаторского корпуса или тех или иных ветвей власти. И поскольку после крымского опроса вдруг всплеск интереса к социальным исследованиям, не к социологии, к социальным исследованиям резко вырос, то мы это видим по последствиям. То есть социологические исследования, как контуры обратной связи, включены практически во все законодательные инициативы и в деятельность всех органов власти, так или иначе. И в этом смысле, конечно же, они перестали быть научным знанием. Это такой же технократический механизм. Но если вы какой-нибудь прибор из научной лаборатории вынесете в цех завода, то это не дает вам права говорить, что здесь занимаются наукой. То есть здесь могут воспроизводить какие-то прототипы чего-то другого. Ну и в этом смысле опросы общественного мнения в разрезе оценки эффективности чего-либо с запретом ошибиться, оно перестает быть наукой. Это некоторая область государственного управления, которая заимствовала подходы и разрабатываемые, и разработанные в сфере научного знания. Сотри с лица заботу. Закончен круг дневной, вся эта канитель, отвеченные письма, оплаченные счета и вынесенный мусор закончены. Ты можешь раздеться и свернуться, как устрица в постели, где счастье и уют, и самый лучший климат. Так соблазнительно писал про ночной сон Уинстон Хью Оден, англо-американский поэт, учитель литературы, мыслитель и большой педант во всем, что касалось распорядка дня. Оден фанатично соблюдал свой личный режим дня. Вставал в начале 7-го, сосредоточенно работал с перерывом на бокальчик, обед, еще бокальчик. В 18:30 собирал друзей на ужин, смешивая им свой любимый коктейль водка-мартини. Не позднее 11 вечера Уинстон Оден уже был в кровати. Сов поэт недолюбливал. Это пусть Гитлеры трудятся по ночам. Честный художник делать этого не будет, говаривал Оден. Правда, в воспетый им любимый ночной сон сам поэт погружался годами только при помощи снотворного. В последнее время у многих усилились проблемы со сном, но есть гораздо более эффективный способ их решения, чем таблетки. Наладить проблемы со сном вам поможет телеграм-бот Sleepy. В нем есть 30-дневная программа, пройдя которую вы узнаете суперметодики улучшения сна и внедрите их в свою жизнь. Sleepy поможет тем, кто вечером долго не может уснуть, просыпается по ночам, утром не может встать с кровати, испытывает дневную сонливость и нехватку энергии, хочет наладить режим и стать продуктивнее. Я сама недавно начала им пользоваться. С одной стороны, это похоже на интересную научпоп-книжку. Разные факты о сне, изложенные живым и доступным языком. А с другой стороны, это похоже на квест. Тебе ежедневно дают небольшие задания на 10-15 минут перед сном. Если в процессе возникают вопросы, их можно бесплатно, прямо через бота, задать врачу, неврологу, сомнологу. И здесь же получить ответ. Про сон написано огромное количество книг и статей, но благодаря Sleepy всю самую полезную и достоверную информацию по теме можно получить в одном месте и всего за 1 месяц. Причем все рекомендации и факты о сне подкреплены ссылками на исследования из научных статей и журналов. Со Sleepy вы узнаете, что влияет на уровень мелатонина и стоит ли дополнительно принимать его в таблетках. Какая еда повышает количество сна, а какая ухудшает? Как влиять на сон с помощью секса? Что такое процесс вазодилатации и как теплый душ помогает быстрее и крепче засыпать? И еще очень много полезных и интересных научных фактов. Со Sleepy занимается больше 30 тысяч человек, а 93% из них чувствуют улучшение уже в первые недели. Качественный сон – это основа здоровья. Поэтому, если вы испытываете проблемы со сном, не откладывайте их на потом, а пройдите 30-дневную программу улучшения сна от Sleepy. А если окажетесь в числе первых 500 человек, которые пройдут,
по ссылке в описании, то получите 65% скидку на полную версию Sleepy. А вы же родом из Абакана? Нет. Это Абаза, Абаканский завод расшифровывается. Что вы помните про свое детство? Тайга, драки с ребятами. Вот. Ухаживание за девочками. Учеба в школе. Абаза, вот если так говорить, это вообще такая любопытная история. То есть это городок Рудный, он в котловине находится. И это Хакасия, соответственно, вокруг живут хакасы. Но в Абазе хакаса ни одного нет, поскольку это проклятое место считается по-хакасски. Там раньше жили медведи и так далее. Потом нашли железную руду, и вот городок полностью русский. И мне всегда было не очень уютно в самой этой котловине городке. И я все время убегал в горы, и когда ты убегаешь и смотришь на городок сверху, ты как бы освобождаешься. Все мое детство – это вот в бесконечной беготне по горам. За освобождением? Нет. Просто хорошо. Бегаешь, ходишь весь в мыле, в поту. Вот. В очень понравившейся мне книге «Интервью с вами» социолога Докторова вы представлены как 6-е послевоенное поколение. Вы можете пояснить этот термин? Почему вы 6-е послевоенное поколение и почему это важно? Мне это не важно. Это периодизация, которую принял Борис Зусманович Докторов. То есть ему нужно было как-то разделить эти поколенческие различия. Там 20-летний, по-моему, он взял. Это довольно условная вещь, на мой взгляд. То есть Докторов же совершил такой подвиг, я бы даже сказал. Он не просто вернул как бы ушедших социологов в современную повестку, он буквально реконструировал социологическую традицию, которую в 90-е отрицали. В интервью Докторову, рассказывая о своей семье, и в частности, рассказывая о своей бабушке, которой пришлось отказаться от ее дедушки, который был врагом народа, назначен. Отца. Отца, я так поняла, что расстреляли, а дедушка убегал. Да. То есть от дедушки, от живого она отказалась. И то, и другое. Да. Для того, чтобы спасти себя и спасти свою семью будущую. И вот рассказывая о своей бабушке, вы там употребляете такую фразу, что страх в бабушкиных глазах я потом видел всегда, когда речь заходила о прошлом. Мне кажется, что это не столько частная история, сколько в довольно широком смысле история нашей страны, потому что каждое новое поколение не хочет говорить о своем прошлом. Накладывает ли это на нас, как на общество, определенный отпечаток? Ну, вы абсолютно правы, что это типичная очень история. Я ее видел в очень многих семьях. Но ее нельзя генерализировать до поколений. Мы сейчас перед риском, что мы вернемся к этой ситуации страха. Но, в общем-то, уже несколько поколений его не осознают и не испытывают, и даже удивляются. А почему так легко оказалось вернуть это? Ну, вообще, насилие очень легкая вещь. Нам кажется, что насильник – это какое-то чудовище, которое рождено насильником, что называется, изверг, нелюдь и так далее. А, в общем-то, насильником очень легко стать самому. Если тебя бьют по лицу, в ответ ты не хочешь ударить, ты бьешь тоже. Слабый ты или нет. Особенность насилия в том, что это как вирус, как зараза. Она как бы очень быстро передается. И в этом смысле как бы произошла вспышка этого насилия. Оно никогда не было и локализованным. Сейчас оно легитимировано. То есть оно стало как бы борьбой за правое дело. Как только насилие получает легитимацию и правовое обеспечение, которое реализуется с еще большим насилием, все быстро очень возвращается. И в том числе страх. То есть я довольно много в десятые, в нулевые оппонировал левадовцам, у которых объяснительная конструкция часто очень связана со страхом. Двоемыслие и страх. То есть действительно... Объяснительная конструкция реакции на вопросы. Да, того, что происходит в мире.
Я действительно не видел страха. То есть я говорил, ну да, есть страх, но у чиновников, то есть у людей, занимающих какие-то позиции. Там он ощущается, и ты видишь, что человек не хочет сказать лишнего, сверяет свое мнение с тем, как это может быть услышано у вышестоящего должностного лица и так далее. Здесь элементы страха слышны. Когда разговариваешь с людьми, да нет, там даже более того, какое-то безумие, а не страх. Вот мы о коррупции, когда проводили интервью, это были интервью такого специального типа. О них, как правило, не пишут, поскольку их особенность заключается в том, что не только респондент находится, но и интервьюер. То есть, поскольку у нас были респонденты очень высокопоставленные, это был средний бизнес, по-настоящему средний, с десятками тысяч работников, ты не можешь как интервьюер прийти и об этом говорить. Мы искали интервьюера, кто более-менее знаком с человеком, договаривались с ним, и тогда интервьюер был знакомым этого человека и разговаривал с ним под диктофон. Вот. Это снижало порог страха? Нет, это не порог страха. Или повышало порог доверия? Тут есть и плюсы, и минусы такого подхода. Минус, огромнейший минус. Со знакомым человеком ты очень многие вещи не проговариваешь, они проваливаются просто в интервью. И нужно как-то их реконструировать. А плюс огромный, ты, как бы зная контекст, можешь задавать уточняющие вопросы более точно, чем интервьюер, не уводя в сторону. Тем более у нас как бы коррупционные сделки. Так вот, особенностью этих интервью было то, что они проводились у нас там в ресторанах, то есть с вином, в том, что интервьюер в какой-то момент не мог остановить человека, говорящего о коррупции. Он говорил: слушай, у нас запись, нам не нужны ни фамилии, ни имена, не надо об этом ни о чем. Он говорит: да подожди, я тебе правду расскажу. Вот эта вот разговорчивость людей, то есть если наш человек начинает говорить о чем-то, его очень часто не остановишь просто в доверительной личной беседе. Иногда это не нужно. Поэтому там начинаешь изменять голос, там, стирать запись, выключать сам. Это уже удивительная вещь. Интервьюер порой сам выключает диктофон на всякий случай, но уже не надо. Нам этих разговоров не надо. Является ли постоянно испытываемый страх важной составляющей деформации человека из поколения в поколение? Страх – это очень сильная эмоция. Эта эмоция не может длиться, как и любая эмоция. Чем сильнее вы испытываете эмоциональное возбуждение, неважно, это может быть восторг, или страх, или радость, тем больше у вас должен быть спад и уход от этой эмоции. Другими словами, страх цикличен, и чем сильнее я его испытываю, тем дольше я его не буду испытывать какое-то время. Потому что когда ты испытываешь очень сильную эмоцию, осознаешь ты это или нет, твой организм подстраивается и ищет какие-то возможности нивелирования, выхода, ремонта происходящего. Нельзя находиться в страхе. Нужно как бы это решить. Иначе депрессия, иначе расстройство личности, много чего иначе. И люди, не осознавая это, потому что это не рациональное действие, а действие на уровне бессознательного, они находят это. То есть они находят в объяснениях происходящего, тех или иных конструкциях. Именно поэтому форматы вот этих устойчивых повторений, которые многие удивляются, там, где вы были все 8 лет, нацисты убивают детей. То есть вот эти вот как бы убеждения. Это есть некоторые конструкции как раз подавления собственного страха. То есть ты находишь объяснительные модели и успокаиваешь эту ситуацию, пока не прорвет там в другом месте. Люди довольно успешны в таких вот спонтанных стратегиях управления своими эмоциями. Если бы этого не было, мы бы погрузились в полный кошмар. Поскольку то, что вы говорите, довольно интересно в том плане, что я даже бы не утверждал, вот так вот соглашался или спорил с вами по поводу страха, я бы сформировал это как вопрос. А действительно ли боятся люди? Чего они боятся? Какие люди боятся? Росстат уже давно задает вопрос по поводу депрессии. Он очень корявый, я его даже не воспроизведу сейчас. Там сильная депрессия, не сильная, совсем нет. Так вот, удивительным образом этот показатель практически не изменился. То есть нет не в эйфорию, ну, можно было бы сказать, вот сейчас идет общая мобилизация, что показывают нам опросы по поддержке. Это значит, что люди обретают свою идентичность русских в этой логике. Вот, чувство патриотизма, сплоченности,
борьбы с внешним врагом, значит, депрессивные состояния должны снижаться. Этого нет. Есть другая гипотеза, что вот как бы люди находятся в состоянии страха, они не понимают, что происходит, впадают в депрессию. Депрессия должна расти. Этого тоже нет. Но есть и третья гипотеза, это все вранье. Что вранье? Вот эти опросы, которые нам рассказывает Росстат. А здесь есть крючок такой спасательный, когда все опросы ошибочны и показывают черт знает что. Но если мы проводим много опросов, мы даже если не можем сказать что-то о валидности, валидность – это параметр, который измеряет действительно то, что мы думаем, что мы измеряем, то как минимум мы можем сказать о надежности, reliability. То есть это устойчивости измерений. Так вот, этот вопрос задает не только Росстат. Его задают в том числе и независимые социологи, и зависимые. И параметры очень похожи, что позволяет как минимум рассуждать в ту сторону, что дело не во вранье. Дело в том, что конструкция здесь посложнее. Нам нужно либо сужать, уточнять целевые группы, потому что они разные, действительно разные. Либо нам нужно как-то расширять понятие эмоциональных переживаний. Вводить туда категорию времени, допустим. Социологи тоже этим пользуются. Там, за последние 3 месяца, прямо сейчас. Понятие настроения – это тоже очень интересная категория, связанная с тем, что рейтинги политиков могут изменяться в зависимости от погоды. Ну, совсем, глупость полнейшая. Но действительно элемент вот текущего настроения, он значим именно с точки зрения понимания эмоционального фона. Любой человек может сказать, а делать-то что? То есть, или что вы там измеряете? То есть, вы нам скажите, как? Скажите нам, что мы чувствуем. Вот. А социология говорит следующее. Вы должны думать. То есть, здесь создается лишь почва, основание для того, чтобы искать провалы в собственном изложении, сомневаться в самом себе. Предельная задача любого научного сотрудника – это опровергнуть себя, полностью опровергнуть. То есть, создав некоторую систему гипотез, показать, что она неправильна, она ложная. Так работает наука. На этом балконе у меня прибит скворечник, в котором живет синичка, поэтому мы на балкон стали не выходить. Этот скворечник я привез из Австрии. Мы много по Европе ездили на своей машине. Вообще особый кайф – это загрузить детей. У меня микроавтобус здесь и выйти где-нибудь в Берлине. И, соответственно, мы очень много ездили на машине по Австрии. И меня там поразило, когда ты приезжаешь в деревеньки в Австрии, там стоят памятники практически у каждой деревеньки с выбитыми надписями «Погиб на русском фронте», «Погиб на русском фронте», «Погиб на русском фронте». И это очень много. Очень много. Это же Первая мировая. Нет, там есть и вторая. Вообще рекрут солдат в большей степени шел из Австрии. То есть там немцев много. И мы, когда ездим, поскольку нас много, и мы не любим селиться в гостиницах, а у жены хорошие немецкие, и она всегда по местным сайтам находит вот эти квартиры. Мы поселились на Новый год в одной семье. И вот перед Новым годом к нам зашел хозяин с супругой, сел и говорит: вы знаете, я давно хотел поговорить с русскими, прямо очень хотел. Вы знаете, у меня отец воевал на русском фронте. Под Москвой его взяли в плен, после войны только вернулся. Вот. И мне просто хотелось с вами поговорить. И вот мы с ним разговаривали. Я не увидел разницы между его рассказом о том, что он переживал как захватчик, и рассказами пожилых людей, которые пережили войну, в том числе моего отца, который ребенком был в тылу, погиб его отец и так далее, он видел это все. В том плане, что отец вернулся, и он о войне никогда не рассказывал. Ничего, ни о плене, как бы он его не расспрашивал. Потому что это такой ужас, о котором невозможно говорить. И вот, когда мы сидели, это такое поминовение, то есть, может быть, даже покаяние. Я боюсь этих громких слов в обыденной беседе. Но это колоссальная близость, что ли, с этим человеком, с трагедией его семьи.
Хотя она кажется по нашим меркам, ой, подумаешь, там жив-то остался, какая трагедия. И дожил, и у него довольно как бы успешная вот эта жизнь. Но тот опыт, который прошел его отец, это пытка. То есть любой день заключения – это пытка. Он не просто очень близок к тому, что переживали мы с этой страны, то есть победители и побежденные. Он тождественен. То есть мы в общей трагедии. И он, как бы в знак, вот, как бы уже когда переходишь на смех, подарил мне скворечник, сделанный своими руками. Это действительно австрийский скворечник, потому что там все продумано до мелочей. Там правильная дырочка, она вот такая, чтобы прошла только синичка. В нем даже было гнездо, то есть из веточек такое сделано. Они так делают. Все правильно просверлено. Настоящий скворечник, в котором уютно жить московской синичке. Вы родились и выросли в Сибири, но при этом вы в том же самом интервью говорите о том, что меня никогда не покидало ощущение ссылки и непрекаянности жизни на этой земле. Это действительно общее ощущение вот в Сибири ваше? Мое, да. Сибирь – такая земля, которая связана со ссылкой очень у многих семей. И даже я больше скажу, практически в каждой семье находится тот, кто так или иначе сидел. И именно отсюда сибирская идентичность, которая связана с тем, что молчание золото. Балабол – это самая такая вот, этикетка, самое мерзостное, что тебе может сказать. Человек должен делать. Граница между своими и чужими находится очень близко. То есть она практически не выходит за рамки пары друзей. Даже в семье на всякий случай не надо. То есть не надо что-то проговаривать. И в этом смысле и возникает эта непрекаянность, потому что ты как бы не имеешь своего расширенного сознания. Вот в социальной психологии есть понятие, которое на русский язык трудно переводится, I, me and self. Вот как подобрать. Кто такой я? В социальном смысле вопрос далеко не очевидный. То есть где заканчивается самость? И вот она формируется в том числе за счет взаимодействия со значимыми другими. На этом строится вся теория идентичности. Вот у людей, у которых в поколениях произошли такие сломы очень сильные, когда вдруг возникает, на мой взгляд, бесчеловечные конструкции осуждения не просто неочевидного, а преступного, то есть осуждают людей, которых ты любишь, которым ты обязан. Как с вашей бабушкой. В этом смысле, если доводить до крайности, то есть я здесь сильно утрирую, чтобы было ярче видно. То есть это как какой-то вид бездомности. То есть у тебя как бы нет дома, потому что твоя ситуация очень неустойчива. Она связана с тем, что если ты выходишь чуть дальше своего ближнего круга, начинаешь вякать, то ты подвергаешь риску свой дом, и, скорее всего, у тебя его не будет. То есть в этом нет никаких сомнений. Но это хорошо бы отвечало на вопрос о том, почему в советской и постсоветской России люди настолько небрежно, это очень мягкое слово, на самом деле без любви относятся к земле, на которой они живут. Километрами заброшенные деревни, километрами неухоженная земля. Но я могу согласиться только в одном, что это хорошая гипотеза, которая требует уточнения. Что я точно могу сказать, и в этом есть автоэтнографический поворот, это касается меня. Я уверен, просто на 100%, что в том нарративе, который я сейчас построил, очень многие себя не найдут, а кто-то найдет. Мой вопрос исследовательский возникает: кто? А кто-нибудь найдет или кто не найдет? А где вы себя находите? Это и есть такая пошаговая, в разговоре реализуемая стратегия проведения исследования. Не с точки зрения того, что, да, это, как вы говорите, да, это хорошее объяснение того, что происходит. Не надо искать объяснений вот в таком одном шаге. Наша задача, особенно сейчас, заключается в том, чтобы оградить себя от ответов. Попытаться подержаться в вопросе как можно дольше, больше сформировать вопросов. И тогда будут собираться более сложные конструкции, объясняющие происходящее. Прямо запрещать себя. Москва на вас какое впечатление произвела с первого раза? С первого отталкивающее скорее.
То есть я вообще сторонник всего маленького, где много знакомых, где ты как-то можешь побыть в тишине. Москва шумная. Я в середине 90-х, наверное, сюда приехал. Вот. Я безумно бегал по театрам, по всяким событиям. Меня удивляло, что в Москве все время что-то происходит. Ну и действительно, если ты вот так начинаешь следить за какой-то повесткой, то у тебя времени на себя вообще нет. Но и, к счастью, я приезжал в Москву на бегание, даже когда поселился, я тогда работал в консалтинге финансовом. Я как бы в Москве и не жил фактически. То есть там была интересная ситуация. Компания могла снять квартиру, она могла сделать мне все, что угодно. То есть это такое время. Я жил по гостиницам. То есть я перепробовал все гостиницы Москвы. Мне это было очень прикольно. То есть 2-3 дня и другая гостиница. То есть я где-то года полтора я жил в гостиницах только. А это правда, что до тех пор, пока вы не стали социологом, вы были довольно успешным бизнесменом? Я был наемным работником, безумным. Ну, с хорошей зарплатой? С очень хорошей. То есть я за год купил квартиру в Москве. То есть у нас оплата была в долларах. Ну и, соответственно, они никуда не тратились. Полный пансион, можно сказать. Жилье тебе обеспечивают, питание фактически обеспечивают. Тебе все обеспечивают, еще платят сверху. Мой рабочий день бизнесу обходился в $500 в то время. То есть это очень большие деньги. Я ходил тогда в костюмах, в пиджаках. То есть в пиджаках, говорю, в галстуке, в белой рубашке. А чем вы занимались таким? Звучит просто как наркоторговля. А это практически то же самое есть. Мы консультировали предприятия по финансовой грамотности. Но очень часто разоряли эти предприятия. Моя специализация была управленческий учет и управление дебиторской и кредиторской задолженностью. В то время же у нас как было, что компании не просто занимались уклонением от налогообложения, а это была такая форма оптимизации налогообложения, оплата часто через банковские депозиты какие-то под бешеные проценты и так далее. Ну, в общем, на отчетность никто не смотрел всерьез. Сами бухгалтера очень часто забывали, что они там налепили, куда, в какую статью что снесли и так далее. Наша хитрость заключалась в том, что мы за счет того, что анализируя отчетность и разговаривая с людьми, принимающими решения в бизнесе. Мы создавали картину и им давали результат, исходя из их отчетности и предлагая всякие оптимизационные схемы по поводу, какой ассортимент продукции, убрать, какой прибавить. Но я оговорился, что это разорение. То есть одна из сильных моих таких впечатлений было, мы проводили это консультирование, и потом, уже уезжая, я понял, что вся эта наша деятельность безумная, то есть ночи, которые не спишь, график такой, что ты работаешь в их рабочий день, собирая материалы, а потом часов до 12 ночи, соответственно, обрабатываешь эти материалы. Ты приезжаешь в чужой бизнес, ты разговариваешь с людьми, которые в нем собаку съели, и тебе надо за 3 недели разобраться и дать им рекомендации. Поэтому ты находишься в жутчайшем стрессе. То есть делаешь это, что-то получается, что-то не получается, чем-то ты можешь гордиться. И в одном из предприятий чем-то я там гордился, а потом выясняется, что вся эта суета для того, чтобы просто уволить пару директоров. То есть сделать легитимные изменения в совете директоров, потому что один хотел прибрать бизнес к своим рукам и так далее. То есть вас использовали? Как использовали? Я же свои деньги получал. Свою работу я делал. То есть я бы не сказал, что мне стыдно за то, что мы делали, какие рекомендации давали, или как мы разговаривали с людьми, обманывали. Но то, что эти трудовые коллективы, которые сначала прошли волну выборов руководителей, а потом пытались как-то, кто выжить, а кто добиться чего-то лучшего для своего города. Их обманули, потому что был бесконечный передел собственности. Какова была ваша первая специальность? Где вы получали первый рабочий опыт? Это была шахта? Нет. Шахта – это я эпатирую публику. Моя специальность экономист, то есть я заканчивал Красноярский государственный университет. Там было одно из очень сильных достижений в области образования советской власти. Оно заключалось в том, что неважно, какую специальность ты получаешь, ты должен пройти все ступени, в том числе рабочие. И у нас там была практика,
что после первого курса ты должен идти на рабочую специальность. Многие распределялись так, я пошел в шахту. Особенность моя заключается в том, что практика дней 30-20 нужно. Я, проработав там 30 дней, остался еще на 30 дней, остался еще на 30 дней, остался еще на 30. И почему? Потому что мне безумно понравилось. Безумно. У меня правда на полном серьезе возник вопрос, зачем мне эта учеба? То есть вот та среда шахтеров, а я попал... это очень честная среда. Это не просто честная среда. Я попал не просто к шахтерам, а в проходческую бригаду. То есть это та область горнодобычи, где, допустим, люди, находящиеся там, не знаю, ОТК, допустим, отдел технического контроля где-нибудь, где огромные штреки, освещение, поезда ходят, они не воспринимаются как шахтеры. Потому что ты спускаешься в шахту, и тебе еще час нужно дойти по забоям до того места, где ты есть. У тебя постоянно происходят там какие-то ЧП, события. Шахтеры всегда ходят по двое. Это тоже есть такое правило. С нашей перспективы это действительно как грань жизни и смерти. А когда ты там находишься, это просто жизнь, чтобы было понятно, о чем я говорю. Я был помощником взрывника, таскал взрывчатку, забивали мы это все. Он забивал. Бурятся шурфы такие, и туда забивается палкой, бигфордовые шнуры связываются, где в середине они короткие, а далеко они как бы длинные. И, соответственно, связывается и зажигается. И они распадаются, и вот идут сначала эти взрываются, а потом... В общем, я пришел, притащил эти 20 килограмм или 30 на себе. Он тоже столько же тащил. Принесли. Он все связал, поджег. Этой же спичкой зажег Беломорину и сел курить. Сколько мне лет? Мне 19 лет. Я сел, я никогда не забуду мой мышиный взгляд. То есть, наверное, так мыши на удавов смотрят. На эти бигфордовые шнуры. То есть, я смотрел на них. Они сначала дошли до узла, распались. Потом потом побежали. И вот я сидел, а он сидел, курил и смотрел на меня. А потом матом. А теперь марш отсюда! И мы бегом оттуда и так далее. Там бабах, бабах. Вот. Выглядит как, какая-то такая... Как вестерн. Или дурь. Но характер этого взрывника, я, к сожалению, не помню его. То есть, в молодости многое уходит, как кажется тебе это, да, еще будет, а оно растворяется. Штреки и как квершлаги, они пересекаются так перпендикулярно рудному телу и перекрываются огромными лиственницами, по которым можно проходить, высота большая и так далее. Кроме того, что ты взрываешь что-то, ты уходишь там в коптерку, несколько километров, ждешь, когда вентиляция выведет весь дым этот, а потом ты должен идти туда с ломом и скидывать сколы. То есть, там что-то взрывается, а сколы какие-то остаются. В общем, я стою на бревне, вот такое огромное бревно, и сколы скидываю какие-то. И этот мужичок, наверное, младше меня, теперешнего, говорит, сойди с бревна. Я к нему говорю, зачем? Сойди с бревна. Я еще там думаю, действительно, сойди с бревна. Я схожу с бревна, падает скол, бревно в щепки. Бревно вот такое, лиственничное. Просто нету бревна. И ты после этого, как-то по-другому смотришь на этот мир. Там нет бравады, то есть там нет криков, там все по делу. А с другой стороны, это дело, оно какое-то... какое-то безумно, то есть, правильно сказать, честное какое-то. Пока я там работал, у нас было несколько несчастных случаев. Там гибель в шахтах нечастая, но бывает. У нас был один пожар общешахтовый. И было куча маленьких ЧП, постоянные какие-то. Там есть шахтовые фонари, они должны заряжаться. Но один раз я взял этот шахтовый фонарь, а он у меня погас. Можете себе представить? Там же темнота полная. У меня уже было тогда плохое зрение, и я уговорил врача меня пустить. Очки я не одевал в шахте. Один раз я попытался одеть. В это время я стоял на бревне, я не увидел низа. То есть, я тут же их снял и пошел, думаю, в очках я больше ходить не буду. А когда нет света, что делать? И тебя этот человек берет за руку спокойно. Там нет такого, что случилось, куда улетел. То есть, мы же не ходим друг с другом. Он где-то был, сколько-то десятков метров от меня. Нужно же сориентироваться. Но нужно, чтобы я не запаниковал. Состояние спокойствия
размеренности, четкости, оно просто пленяет, особенно подростка, и притягивает к себе вот эту значимость. А еще, кроме того, в тот период, а это был 89-90 год, вот это время, шахтеры еще хорошо получали. Я работал вот как бы в очень опасной зоне. Я там получил 300 рублей, что ли. Это безумные деньги. Я тут же купил костюм и печатную машинку себе. Интересный набор. Да, я на ней диплом печатал. Очень мизинцы болят от нее, болели. Вот. И это тоже такая значимость. Я помню, у меня было в подряд 3 ночные недели. То есть там сменная. Так сложилось. Я помню, когда ты выходишь из шахты утром, ты чувствуешь себя человеком, ты идешь домой. Сколько это было времени? Больше 3 месяцев. 3. Интенсивная жизнь. Но есть какие-то вещи, которые тебе заставляют задуматься о времени, которое сжимается или расширяется. 90-е для меня, где у меня были постоянные смены, я много где работал, кажутся очень длительными. То есть у меня там события просто на событии, драматические. А нулевые как бы схлопнулись, время потом как бы сжимается. Если бы это происходило сейчас, вот сейчас прямо я бы куда-то устроился 3 месяца, я бы даже этой экскурсией не назвал, вообще непонятно чем. А тогда по набору впечатлений и значимости для меня происходящего, это отнюдь не экскурсия. То есть я отождествлен. У меня была кличка студент. Там, студент, иди сюда. Я как бы был отождествлен с этим коллективом. Я мог говорить, что это мы. То есть это было очень круто. В какой момент вы понимаете, что вам нужно стать социологом? Я это вообще не понимал. То есть у меня наступил кризис очень сильный. Вот. Совсем ничего не хочется. Лежу, смотрю в потолок, несколько недель из дома вообще не выхожу. Вот. Все есть, ничего не надо. Меня спасал, не поверите, Дмитрий Дибров со своей программой «Антропология». Я ее включал ночью. Вот. Единственное, что я смотрел в этот период. В общем, очень плохо. Вот. И, соответственно, внутри есть только одно желание, которое как бы вот с этим плохо сильно растет. Это желание учиться. То есть вот во всех этих моих поездках было жуткое чувство неудовлетворенности и, соответственно, желание учиться. То есть ты приезжаешь куда-то, ты ощущаешь, что ты ничего не знаешь, ты пускаешь пыль в глаза. Есть в социологии такой эффект самовоспроизводящегося некоторого действия. То есть если ты думаешь, что что-то реально, то оно становится реальным по своим последствиям. Но если ты думаешь, что ты знатоком в какой-то момент станешь. Но это ощущение того, что ты обманываешь, оно не уходит. И я тогда, как безумный, из этого вот своего липкого состояния безысходности, я начал ездить искать бизнес-школы. Я в полном раздрае, то есть у меня есть желание, я хожу и нигде не нахожу ничего, что мне нужно. То есть понятно же, как ты ищешь. То есть ты сначала в интернете тыкаешься у знакомых, спрашиваешь, потом едешь. И я случайно в интернете натыкаюсь на сайт Шанинки. Случайно. Социология, то есть черт знает. И там меня подкупило, что эта программа совместная, манчестерская, дает манчестерский диплом всего год, что очень важно для меня, потому что я оценивал свои силы. И я поехал просто посмотреть. Я приезжаю, захожу в библиотеку, вот у меня сейчас даже мурашки. Я вот так захожу, и я понимаю, что я здесь хочу учиться. Что в этой библиотеке было? Она была очень маленькая, с огромным набором книг. Это знание, воплощенное в предмете. Это так меня накрыло. Я попал, и я понял. Вот я искал знание, а оно вот здесь. В общем, экзамен я провалил. Мне говорят, извините, вы как бы нам не очень подходите, вы мало в чем разбираетесь. Я просто ошалевший, думаю, ни черта себе. Я как бы поступаю на платное тогда. Но всегда нужно же как бы понимать, что плата за обучение – это не единственная плата, которая тебе нужна для того, чтобы жить. Поскольку я консультант, я знаю, как получать новое знание. Я отрезал все свои контакты. Я не работал год. Это был такой радикальный ход. Вот вы сказали, как вы поняли, что вы к социологии. А это такой
технократический ход, прямо по нашим игротехникам. То есть я запретил себе разговаривать о чем-либо, кроме социологии. Просто запретил. В течение года. Это, на самом деле, привело к катастрофическим последствиям, потому что я ушел от, могу сказать, жены. То есть Наташа, мы с ней жили 8 лет на тот момент. Я оставил ей квартиру. Я бросил все. То есть я попал в ситуацию полной перезагрузки своей жизни. Это меня, может быть, и вытащило из той депрессии. Но были моменты, когда вот наступал месяц следующий, я думал, мне нечего платить за квартиру. Как мне тут разобраться вот, с этой ситуацией. Но эта ситуация, такого радикализма, обнуления себя полностью, то есть отстранения всех тех капиталов, накоплений, которые были тобой заработаны. Но там произошел еще один фокус. Вот то, что бывает чудом. Начались лекции. Я зашел на очередную пару. И там я не знал его до этого. Это Геннадий Семенович Батыгин. И он начал разговор. То есть я сел, он начал... Слушайте, это, конечно, простите, я перебью, это, конечно, феноменальная история. Человек, который приходит учиться социологии, не знает Батыгина. Я не знал ни Ядова, ни Заславскую. Я вообще никого не знал. То есть все говорят, приходят за людьми. Я знаю, что ты приходишь к учителю. То есть вот когда мне начинают говорить, что там у меня ребенок гуманитарий, у меня технарь, ничего подобного. Вам просто попался хороший учитель физики. И он у вас стал технарем. А тут вам попался хороший учитель литературы. Поэтому ты приходишь всегда учиться человеку, а не к чему-то другому. Итак, вы заходите? Я не захожу. Я сижу, и он начинает позвольте вам рассказать об эпистемологии беспознающего субъекта. Он с этой фразы начинал каждую лекцию. И я понимаю, что вот это учитель. То есть вот бывает там рассказы «Любовь с первого взгляда». Это больше, чем любовь с первого взгляда. Я до сих пор считаю, что я нашел себе кумира. То есть это до такой степени было, что я тогда поймал себя на мысли. Вот он бы, если бы мне сказал, Дмитрий Михайлович, чего вы наукой занимаетесь? Идите мойте полы. Я бы пошел мыть полы. У меня бы даже не было вопроса, почему я должен мыть полы. Просто пример вот этого учителя, этой ситуации. Вот здесь про Болонскую систему сейчас все говорят. Особенность Болонской системы – это не разделение магистратуры и бакалавриата. Особенность Болонской системы – это индивидуальная траектория студентов. Это студент, и это было мне очень близко в Шанинке, я понял, что я попал в то место. Он смотрит, если грубо совсем, на преподавателя как на ресурс для реализации своей траектории. Другое дело, что вдруг в какой-то момент это все меняется, и ты становишься ресурсом. То есть вот здесь такая диалектика учителя и собственной траектории. Вот у меня был в Шанинке проект свой, я изучал теорию рациональности. Я прихожу к Батыгину на консультацию и рассказываю о том, чего я добился, какие у меня идеи. Мы довольно долго говорим, минут 20, потом он делает паузу и говорит: Дмитрий Михайлович, скажите, пожалуйста, я в своем уме был, когда вам эту тему дал? Я опешил. То есть, это пауза прямо. И он говорит: знаете, а займитесь лучше составлением вопросников. И у меня пауза вообще огромная. У меня к тому моменту было четкое убеждение, что социология – любопытная наука. Тут много чего можно достичь. То есть, много чего нужно читать, и ты не закончишь этим. Но самое паскудное, что есть в социологии, то, что не является вообще наукой, это составление вопросников. То есть, это то, чем я вообще не хочу заниматься. Это то, на чем основана фальш-манипуляция всех текущих социологических исследований. Нет, я с вами не согласен. Это отдельный вопрос. Это то, на чем основаны опросные технологии. То есть, опросы – это у нас принято говорить, что это не социология. А для меня тогда это было даже не наука. Это было паскудное дело. То есть, то, что надо выбросить. И я дрожащим голосом говорю Батыгину: Геннадий Семенович, я ненавижу это. Вы можете это понять? И тогда он мне выдал: вы знаете, Дмитрий Михайлович, если у вас есть выбор между тем, любить или ненавидеть свою деятельность, выберите ненавидеть. Тогда у вас есть шанс чего-то понять в ней. И я с этим ушел, и весь этот рассказ мой только для того, чтобы повысить уровень мытья полов. То есть, я не просто пошел мыть полы. Я смирился, закрыл глаза и стал делать
всерьез то, что я ненавидел на тот момент. Поскольку нет в этом мире ничего, что не требовало или не заслуживало человеческого внимания. Опросы, общественное мнение в том числе. И в этом плане я не могу сказать, что я их ненавижу сейчас, но я точно могу сказать, что я знаю, как правильно задавать вопросы, я знаю, как проводить опросы. Вот. И вот в этой узкой области у меня получена очень хорошая специализация. Тогда давайте на секундочку на этом остановимся. На сегодняшний день мы живем в ситуации, в которой социологические опросы официальные нам рассказывают о том, что 90% россиян поддерживают специальную военную операцию. Поменьше все-таки. Не 90 еще. По-разному бывает. Подходит к 90. А также все больше и больше россиян доверяют Владимиру Путину, степень их доверия возрастает. Ваш ученик Григорий Юдин утверждает, что это все враки и это манипуляция. Подтвердите или опровергните это? Нет, это не совсем так. То есть я здесь опровергну скорее вашу интерпретацию. Он не утверждает, что это враки или манипуляция. Вот. Более того, я даже скажу, что когда Валерий Федоров там опубликовал первые датасеты первого замера вот этого сейчас зубодробительного вопроса, скажите, пожалуйста, вы поддерживаете или не поддерживаете специальную военную операцию? И там было 68%, по-моему, поддерживающих. Вот. Я тут же ему написал, что я думаю, через 3 месяца должно быть 90%. Вот. И это нормально в ситуации замеров, в общественном мнении, в котором мы сейчас пребываем. Так и должно быть. Почему? Потому что мы находимся в ситуации, в которой мы приписываем некоторые, я бы так сказал, демократические основания выбора своего, которые таковой не является. То есть, когда у вас не просто средства пропаганды, а этическая позиция государства декларируется как позиция определенного выбора, когда другой выбор равен предательству Родины, то тот процент, 10%, на самом деле где-то 20% людей, которые говорят «нет, не поддерживаю», это очень большая цифра. То есть, это колоссальная цифра. Потому что сказать публично то, что считается не просто социально неодобряемым, а то, что считается преступным, это очень дорогого стоит. Еще есть такое понятие, как спираль молчания. Но мы сейчас ведем речь не о социально одобряемом поведении. Мы сейчас ведем речь об административно одобряемом поведении. Потому что это не то, что твои соседи говорят так, поэтому ты не хочешь с ними нарушить отношения и присоединяешься к их мнению. Или не то, что ты думаешь, что вот так правильно, поэтому ты принимаешь это мнение. А это то, что так незаконно. То есть сейчас так незаконно в нашей стране. Это же не случайная вещь, то есть что это не война, это специальная военная операция. И вообще все разговоры о том, что ты можешь принять на себя ответственность, отнестись к этой специальной военной операции, они ставят тебя вне закона с точки зрения текущей власти. Поэтому, когда развивается такая ситуация, в общем-то, люди, говорящие другому человеку, звонившему или пришедшему домой, с анкетой о том, как они относятся к этому, они, не потому, что у них двоемыслие, и не потому, что они держат фигу в кармане и так далее, они совершенно, отдавая себе отчет, действительно стараются либо промолчать, либо сказать «да» в этой ситуации. Это раз. И второе, очень важный момент, вот Юдин как раз об этом говорил, это беда не российская, это беда вообще опросной индустрии, она связана с неответами. Она связана с тем, что до 24 февраля самой труднодостижимой группой, которую нужно либо дополнительно набирать с помощью квот, либо как-то ремонтировать выборку, была группа мужчин 35-55 лет. Почему? Они заняты, их трудно застать. И, в общем-то, они
как бы не расположены разговаривать с незнакомыми людьми. После 24-го эта группа стала не просто достижимой, она начала переплевывать других. То есть мужчины 20, 35, 55 лет с большим удовольствием начинают разговаривать по телефону, поддерживая специальную военную операцию. Это не значит, что они доминируют, то есть что они вышли. Но если раньше мы их не набирали на 10-12% пунктов меньше, чем нужно по распределению, на 8% пунктов, то теперь на 2, 3, 4, 5% пунктов их больше в общей выборке, общероссийской. То есть у нас изменяется структура людей, которые принимают участие в вопросах, исходя из коммуникации между интервьюером и респондентом. И это не значит, что производятся фальсификации. То есть вот то обвинение, которое предъявляется в ЦИОМу, ФОМ сейчас как бы отошел немножко на задний план в этой истории. То есть у нас монополия во всем, в том числе и в вопросах общественного мнения, она просто не обоснована. То есть у нас был набор статей, который был опубликован как раз в мониторинге общественного мнения в ЦИОМовском по мотивам опроса 2014 года по поводу присоединения Крыма, аннексии Крыма. Это был очень интересный опрос с точки зрения методики. Опрашивались россияне. Крым не был присоединен, он не был российским. Задавалось всего 4 вопроса. Самый странный вопрос. Он звучал так. Скажите, пожалуйста, Крым – это Россия? То есть, вот можете себе представить? То есть, наши интеллигенции, интеллектуалы, они просто как бы к этому вопросу начали предъявлять вполне обоснованные, как бы, мягко сказать, удивления. Вы о чем спрашиваете вообще? Вы спрашиваете о текущей юридической ситуации, да? Крым – это не Россия. В смысле, Крым принадлежит Украине. Вы спрашиваете о каком-то историческом контексте. Вы провоцируете людей. Ну да. Вы пытаетесь навязать им какую-то мнение. Это чистой воды провокация. Стоп. Вот. И было много разных гипотез. Я специально делаю акцент на самом неоднозначном вопросе в этой анкете. Да или нет? Но ведь, когда мы с вами общаемся, мы с вами не логические машины. Мы с вами обладаем какой-то историей. Если вы пытаетесь проводить аналитику, то есть там, наши диванные аналитики, они пытаются свои мысли вкрапить в этот вопрос, примерить этот вопрос на себя. И вам если я задаю этот вопрос, для вас это провокация. Так вот, прежде чем определять этот вопрос как провокация, нужно на самом деле послушать, как этот вопрос воспринимают другие. Не вы, а другие, которые не похожи на вас. И вот тогда мы как бы запросили эту выборку, 50 с лишним тысяч, наполовину была разделена между ФОМом и ЦИОМом. Мы запросили данные, все телефонные опросы записываются, аудиозаписи. Нам предоставил ФОМ. И мы проанализировали, закодировав. И обнаружили, что люди не удивлялись этому вопросу. Не удивлялись. То есть они говорили «да». Что «да»? Россия? Да, Крым – это Россия. Да. И там был процент за 8. То есть, вот эти вот все 8,6, вот эти вот проценты наши. Вот. И вот наша аналитика была этому посвящена. Ребята, вы можете как бы говорить, что опрос сфабрикован. Но вы бьете в другую сторону. Он не сфабрикован. Давайте задумаемся, почему для подавляющего большинства россиян этот вопрос не был провокативным. Почему он воспринимался, как нормальный вопрос. Спросили, Крым – это Россия? Да, нет. То есть вопрос не в том, что там большинство сказало, что да или нет. Вопрос в том, что не было практически воздержавшихся. То есть тех, кто бы сказал, слушайте, о чем вы спрашиваете? То есть вот что вы имеете в виду? И это странный феномен. Вот об этом нужно думать. Так я ровно об этом вам и говорю. Опросы, связанные с поддержкой специальной военной операции, не так сформулирован там вопрос. Там же некорректно заданные вопросы, скорее всего. И если эти вопросы получат уточнение, то вы, как специалист по опросникам, должны понять, наверное, придумать, какие уточнения были бы. Возможно, и ответы были бы другие. Вообще ответы зависят от формулировок вопросов, и они могут быть очень разными. То есть мы, в принципе, можем получить диаметрально противоположные ответы на любой поставленный вопрос в общественном мнении. То есть это в вопросах, которые мы задаем друг другу и получаем эти ответы, причем они скорые очень.
В них же заложен очень большой контекст, стилистика нашего разговора. Значит ли это, что нынешние опросы, которые нам представляются как мнение всей большой страны, манипулятивная история, связанная с заказом сверху? Она, с моей точки зрения, не столько манипулятивная, сколько кастрированная история. В каком плане? Результаты опросов общественного мнения. Как мы к ним привыкли, как приучили нас журналисты. Когда, допустим, основная формула представления, разговора об опросах заключается в том, что, как показал ВЦИОМ, 86% россиян поддерживают или как что-то. Вот такая формула, она как пустое множество, она ни о чем не говорит. То есть не в том плане, что она манипулирует, а то, что оно не несет в себе знания. Никакого. Потому что за этим процентом стоят совершенно разные коммуникативные ситуации. То есть ведь самое большое удивление заключается в том, что люди все разные, мы задаем им вопросы, они понимают их все по-разному. А почему проценты устойчивы? Почему так надежное распределение? Да потому что кроме людей есть интервьюер, и кроме этого есть контекст и ситуация, в которой задавался этот вопрос. Соответственно, это создает устойчивость. Так вот, если не раскрывать контекст и ситуацию, стилистику этого разговора, не анализировать, не искать данных, которые связаны не напрямую с вопросом, а которые им сопутствуют. Допустим, время ответа на вопрос, время раздумий, смех во время вопроса или его отсутствия, комментарий после вопроса. Потому что, когда вы задаете вопрос человеку, это тоже любопытная вещь. Как вы относитесь к специальной военной операции? Поддерживаете ее или не поддерживаете? То очень малое число людей говорит «поддерживаю» или «не поддерживаю». Как правило, люди объясняют, почему они поддерживают или не поддерживают, даже если их не спрашивают. И, как правило, если ответ не соответствует административно одобряемому поведению или социально одобряемому поведению, то объяснение гораздо чаще. То есть, другими словами, вот эта переменная время ответа, она нам косвенно показывает, вызывает ли этот вопрос напряжение или нет. Поскольку в этом анализе мы видим, что люди, которые отвечают «нет», отвечают дольше, чем те, которые говорят «да». Потому что они думают об этом и пытаются об этом коммуницировать. Когда говорят «нет», они не оправдываются, они пытаются этот ответ сделать более полным и насыщенным. Так вот, о вопросах общественного мнения, когда об этом говорят профессионалы, они на все эти проценты смотрят не таким образом, что ВЦИОМ показал 86, а те 75, эти врут, а эти не врут. А тем, что одни сокрыли параданные и не показали их, а вторые пытаются с этим разобраться. И эта проблема связана не только со злым умыслом. Почему я так сопротивляюсь манипуляции? Потому что очень часто за этим стоит не манипуляция, а просто безразличие к социальной реальности. Я говорю манипуляции, потому что потом эти данные берутся пропагандистами, и уже людям, которые только что так ответили на вопросы, говорят о том, сколько их много ответило так на вопросы. Да. И дальше это все реплицируется это в большом количестве. Да, но это проблема пропагандистов, но не проблема ВЦИОМа. За ВЦИОМом, ФОМом, иностранным агентом Левада-центром стоят одни и те же коллективы интервьюеров, которых не видно. И проводится колоссальная работа. И там есть манипуляции и фальсификации. То есть одно время у нас был большой проект, и я там эпатировал публику, говоря, что 40%, 45% всех анкет фабрикуются в бумажном варианте. Но это не та фабрикация, когда человек сел и там пишет чего-то там за другого. Хотя такая тоже присутствует, около 3-4%. Это фабрикация нарушения процедуры. И поэтому я понимаю, что я забалтываю здесь эту историю. То есть она кажется такой несколько отвлеченной. Слушайте, тут мир рушится, а вы нам про какие-то мелочи. Займитесь в мирное время этой всякой дрянью вашей. Но это не дрянь. Это и есть тот мир, который по определению амбивалентен. Почему исследователи общественного мнения так не любят, когда человек начинает рассуждать, отвечая на какой-то вопрос? Более того, очень часто идут инструкции интервьюерам. Не давайте человеку думать.
Это стимул. То есть так социальная психология работает. Но вас укололи, вы как бы дернулись. Мы смотрим, вы вправо дернулись или влево. Вам задали вопрос, у вас какая-то есть реакция спонтанная. Вот мы ее и замерим. Другого нет. Если вы, допустим, зададите этот вопрос со специальной военной операцией, и вам человек даст ответ, вы потом не перейдете к другому вопросу, а, например, спросите, а все-таки? Вот всем, а все-таки? Около трети, треть я загибаю, но 10% поменяет свою точку зрения. Вы читали текст Шуры Буртина в «Медузе», который исследовал ровно это? Да. Но это же оно и есть. Нет, это не оно. Мы как бы занимаем такую позицию очень странную. Вот есть официальные исследователи, да, они зависимы от власти. А вот есть независимые. И поэтому все время идет такая бравада. Независимые социологи провели исследования и получили таких-то данных. Так нет независимых. Нет, ты все равно зависимый. У тебя есть определенная позиция. Ты с ней приходишь. Это даже не честность, это правило валидности исследовательского инструмента. Ты должен показывать свою позицию, ее хорошо описывать и ни в коем случае не манипулировать объективным знанием, которое ты даешь. То есть объективное знание – это объективация происходящего. Именно поэтому возникает очень такая неприятная ситуация, что у нас возникает один лагерь проправительственный, возникает лагерь критический, между ними вообще становится невозможной никакая коммуникация, потому что одни дают одни факты, что те врут, эти дают другие факты, что те врут, работают на свои группы и создают публичный конфликт. Больше там ничего нет. В этом плане я говорю, что это как бы желание разобраться в ситуации тоже очень быстро сворачивается к пропаганде. Это тоже пропаганда, другая пропаганда. То есть мы можем говорить, что это правильная пропаганда, мы занимаем эту позицию и так далее, но если говорим о социальных реалиях, то подобная позиция приводит к такой не очень комфортной и этически верному взгляду на мир, в котором вот есть мы, которые знают правду, а есть те заблудшие, которых надо либо исправлять, либо изолировать, либо что-то с ними делать. Это Wittgenstein. Я схватила за Wittgensteina? Нет, я схватила за Гуссерля. Удивительно, да, что как будто бы это новое помещение, а запах старый, запах библиотечный. Книги дают свой аромат книжной пыли. Я несколько раз покупала специальный аромат, как пахнут книги. Не так. Да. Библиотека – это ведь не просто место, где ты находишься, это место, где тебе хочется находиться. То есть в библиотеке есть эстетика. Угу. И эстетика есть не только в библиотеке, не только в атрибутах книг, но даже в библиографических списках. Вот то, на что обычно аспиранты и студенты плюются, то есть две этих черточки ставить, одну черточку и так далее, за этим стоит какая-то такая перспектива, ощущение такого правильного порядка. И в этом смысле гармония. То есть библиотека – это место гармонии. Место, где ты не то, что ты напичкиваешься знанием. Человеческое сознание очень хорошо устроено, грамотно. Мы очень быстро все забываем. И если бы мы все помнили, это была бы катастрофа. И Батыгин вообще говорил, что проблема нашей науки – это увлеченность эрудированностью. Очень важно забывать, чтобы находить противоречия, чтобы сомневаться в том, что ты увидел, чтобы искать, нужно забыть. Так вот, библиотека – это место, в котором присутствует такое многоголосие и такая колоссальная возможность поиска, что даже интернет, который, кажется, отменил библиотеку, это не может возместить. Когда мы говорим об общении, а чтение – это тоже общение с книгой, колоссальный подарок общения с теми людьми, которых ты никогда не видел, и у тебя нет шансов их даже увидеть, это выстраивание некоторого порядка эмпатических отношений. То есть это эмоциональный фон, который интернет замещает, а может и не заместить. Вы влюблялись в какие-нибудь библиотеки?
Конечно. Я влюбился окончательно и бесповоротно в первую Шанинскую библиотеку. Я вообще про девушек спрашивала. Про девушек нет. Нет, я настолько увлечен что, книгами, правда, что я их не вижу. Я их не вижу. Я в библиотеке не вижу людей. То есть они у меня все в книгах. То есть вы влюбились в библиотеку в первую Шанинскую. Ладно, давайте по-вашему. Да, а потом в Ленинку. Несмотря на то, что это совершенно разные. Ну, как бы вот тебе говорят, как ты можешь? То есть как ты можешь? А также, как ты можешь любить разных женщин? То есть вот у меня было 4-5 влюбленностей, любви сильных. И я, как бы, у меня нет того, что вот как, знаете, меня больше всего обескураживают разговоры разведенных пар, которые говорят, ну вот я-то да, но какой он урод оказался, полная мерзость. Вот мне посчастливилось, что все, кого я любил, они великолепны. И они очень разные. Вот точно так же Ленинка и Шанинка очень разные, но это восторг. Что будет с Шанинской библиотекой? Что вообще будет с академическим знанием в России? Ведь мы понимаем, что Зуев находится под следствием. Европейский университет находится на грани выживания. Шанинка, в общем, тоже. Почему такая массированная атака на высшие учебные заведения, которые выпускают лучших специалистов страны? Я очень благодарен, что вы о Сергее Зуеве упомянули. Это вот так же, как война. Ты не можешь подобрать слов. Ну, то есть трагедия, не трагедия. Но это ужас. То есть вот так же с Сергеем Зуевым это ужасная несправедливость. Это как бы удар, я бы даже сказал, не столько по научному сообществу, сколько по праву. Потому что наше правосудие, как бы много всяких претензий к нему можно предъявлять, то есть и к любому правосудию, но наше отличается тем, что у него нет чувства времени. Вообще, ведь каждый день, проведенный в местах заключения, это пытка. То есть, и тут не надо говорить, ну не убивают, ведь не пытают, током не бьют. А сама загнанность в ограниченное пространство – это колоссальное унижение человеческого достоинства. Я не говорю уже о другом, то есть о том, что есть семья, есть коллективы, есть много всего. И поэтому самое страшное, что происходит, это то, что происходит криминализация инакомыслия. Наука строится на инакомыслии, на инаковости. Ты не можешь идти в строю, ты никуда не придешь. То есть ты не получишь новое знание, потому что оно всегда на обочинах. Вот это любопытная вещь, что как бы научно-исследовательские работы, гранты и так далее построены на механизме заявок и прописывания планов, что ты пишешь, то, что ты ожидаешь сделать, и то, за что тебе платят деньги. Но ровно поэтому в маркетинге не может быть научного исследования, потому что знание ты всегда получаешь не таким образом, как ты его запланировал. То есть, какую бы я работу ни делал, что бы я ни изучал, стариков, детей, опросный инструмент, запланированное никогда не равнялось полученному результату. И полученный результат, как правило, не имел никакого отношения к планам. Он находился где-то вот так сбоку. Дело Зуева – это попытка закрыть Шанинку. Давайте так простым языком говорить. Не знаю. У нас нет никакой вообще информации. Я здесь, опять же, занимаю дурацкую позицию, в которой можно обвинить там в чем угодно, в непонимании, в инфантильности и так далее. Но у меня одна позиция. Не имеет значения. То есть вот как война должна быть остановлена, так он должен быть на свободе. То есть колоссальная несправедливость, которая... В чем несправедливость? Несправедливость в том, что человек, который жил полноценной жизнью, изучал коррупцию, он, лишен всего на физиологическом уровне и подвергнуто сомнению его репутационные какие-то вещи, и подвергнуто сомнению не в том плане, что идет диалог об этом, идет расследование, а в плане того, что мы подождем. То есть время ждет. Какое время ждет? Нет этого времени. Каждый день это, это подарок судьбы. И этот подарок воруется. Его нахождение на свободе может помешать следствию. Так сделайте, чтобы не мешало. Причем здесь это вообще? То
То есть вы покушаетесь на базовые нормы человеческой жизни. Это не правосудие. Погодите, могут быть две плоскости в этой истории. Это экономическое преступление, вот такие-то методы изоляции подозреваемых в совершении этого преступления. Это такая обычная практика российского правосудия. Вторая плоскость – это преступление придуманное. Придумано оно для того, чтобы повлиять на развитие независимых высших учебных заведений в России и поменять в них руководство таким образом, чтобы они перестали быть независимыми. И с помощью этого давления мы показываем ученым, какое ждет их будущее, если они продолжат мыслить независимо или делать вид, что они независимые. Вторая ситуация мне не кажется правдоподобной. Знаете почему? Потому что у нас столько всего кафкианского происходило, что если это так, то это полная глупость оперативно-следственных органов, поскольку закрыть все можно гораздо проще. То есть вы считаете, что преступление было совершено, и это... Нет, я не считаю, что преступление было совершено. Я полагаю, что, скорее всего, логика разворачивается не в сторону общей абстракции закрытия образования. Закрытие конкретной Шанинки. Западной. Ушел из жизни Теодор Шанин. Можно и закрыть. Можно закрыть проще. То есть это полная глупость. И вот тоже любопытная вещь, когда мы изучали коррупцию, мы пытались разобраться, в чем суть, какие механизмы работают в коррупционных сделках. Мы обнаружили, что коррупция всегда держится на очень простых схемах. Беда тех, кто пытается понять действия власти, мы их нагружаем какими-то сложными схемами, какими-то ходами, цепочками, размышлениями. Все просто. Взял и закрыл. Хорошо. Вы себе как объясняете, почему он сидит? Никак не объясняю. Пока идут следственные мероприятия, никакой информации быть не может. И тогда как я могу объяснять? У меня нет ни документов, ни источников, вообще ничего нет. То есть, когда этого ничего нет, любые объяснения, они создают такие мифологемы, на которые можно опереться и ошибиться просто. Короткий ответ. Вы считаете Зуева виновным в инкриминируемых ему преступлениях? Я считаю невиновным, но тут беда другая. То есть, этот ответ не очень правильный, потому что я не знаю, что ему инкриминируют. То есть, вот вы меня спрашиваете, он виновен или не виновен? Как можно вообще про это говорить, если нет предъявленного обвинения, нет вообще разговора об обвинении, нет, то есть мы уже все забыли о дебатах, то есть об адвокатах. Подождите, в прессе существуют сведения о деле, которые инкриминируются. И что вам эти сведения позволяют? Какие умозаключения вам? Коррупционная схема. Под эту схему может попасть любой научный сотрудник, исходя только из логики научного исследования, которое я описал. Представьте, что у вас контракт, научно-исследовательская работа на какой-то объем работы. Он длится несколько лет. Вы прописали все, что вы должны сделать за это, и вы это делаете. И наступает пандемия, меняются условия, возникают какие-то новые сюжеты. И тот же чиновник, я уверен, придет и скажет, это не надо делать. Надо делать вот это. И это часто происходит. И научные сотрудники начинают делать это, под заголовки одни ставить другие. Я не говорю, что это история Зуева. Я не знаю, какая там история. Но я говорю о том, что можно сконструировать и такую историю, когда человек, который пытается действительно найти какие-то значимые причины происходящего, добраться до какой-то истины, поскольку у него подписан юридический контракт, он как исследователь встает перед дилеммой. Выполнять этот контракт в точности до запятой, как это написано, и делать бессмысленную, никому не нужную, иногда вредоносную работу, или отступить, создать в этом смысле фабрикацию контракта, но сделать что-то важное и нужное, что ты считаешь в данный момент. Вот то, как работает вот эта реальность, это этикетки, к которым вы меня и относите. Виноват Зуев, не виноват, не виноват. А потом я говорю «но» и развиваю вот эти все слова, которые показывают, что просто нерелевантен этот вопрос с точки зрения того, что на самом деле происходит. Потому что это другая оборотная реальность. Она не имеет отношения вообще к этим всем конструкциям по поводу обвинения и защиты.
Сейчас очень модное такое словосочетание «новая реальность». Так описывают время, которое наступило после 24 февраля, после начала войны. Вот в этой новой реальности сколько времени вы отпускаете Шанинке на ее существование в прежнем виде? Я не хочу никакого времени отпускать, я хочу, чтобы она была. То есть вот это безусловное добро, которое было реализовано Шаниным, сложно реализовано. Здесь были внутренние противоречия очень много. Вот, кстати, Шанин – это дипломат от Бога. Он садился за стол переговоров, невзирая на то, какие он чувства и эмоции испытывает к человеку и как он оценивает его этическую позицию. Поэтому я вообще не хочу делать никаких прогнозов по поводу того, сколько Шаненко просуществует. Я считаю, что она должна быть. Я считаю, что первым проигравшим от аннулирования Шаненки, и подобных институтов, будут не те люди, которые здесь находятся, не мы с вами, которые сочувствуют или там сопереживают, или участвуют в этом процессе. Первым проигравшим будет сама власть. То есть власть не понимает, что когда она лишает голоса оппонентов, она, обрубает все возможности понимания того, что происходит на самом деле. А нужно ли власти понимание это? Я бы тогда говорил не о том, сколько просуществует Шаненко, а делал прогнозы, сколько просуществует власть, в которой не будет Шаненки. Вот недолго. Вы понимаете, что для человека, который работает в науке, работает честно в науке, так или иначе кольцо сжимается. Не бывает в несвободной стране свободной социологии. Это формирующий вопрос. Его можно было бы задать нашим социологам, а можно было вообще не задавать, сказав, что, значит, в 60-х годах не было никакой социологии. Ядов, когда стал директором Института социологии, первое, что он сделал, он в своем кабинете, директорский кабинет, он обычно же состоит кабинет и предбанник. Вот он в кабинете сделал кафешку. То есть поставил пластиковые стулья и сказал: собирайте здесь, а сам переместился туда. Второе, что он сделал в Институте социологии, это бывшая общага. В подвале баню. Потому что социология не российская, а советская начинается с бани. Так уж вышло. И в бане Ядов проводил семинары. Причем и девочек, и мальчиков. Вместе. Вот. Это не значит, что они занимались там развратом и так далее. Они действительно обсуждали научные теории, завернувшись в простыни в полотенце. Вполне по-древнеримски. Конечно. И вот я как-то говорю: Владимир Александрович, золотые времена-то прошли. А как же? Он говорит: а ты что, в баню хочешь? Я говорю: я с удовольствием. Он говорит: тогда у меня два условия. Во-первых, пусть в баню ходит мой друг, летчик. Я говорю: Владимир Александрович, я только счастлив, на троих. А во-вторых, покупаем по очереди пиво и орешки. Я год сходил с Ядовым и с летчиком в баню. Много вопросов задавал. И один из вопросов как раз очень близок, я вот сейчас подхожу к вашему. А как? Как можно заниматься исследованием, когда нет правды? И он мне рассказал такую историю. Вот мы, говорит, изучали там климат в коллективе, проводили опросы. Приехали на завод, нас посадили в кабинет замдиректора, вызывают рабочих. И там их спрашивают, интервьюеры, как вы относитесь к линии партии, как вы относитесь к комсомолу. Там все отлично, все хорошо. Социологи, они люди не то что наивные, но любопытные, как минимум. Он говорит: мы эти же вопросы в пивной задавали. То есть пивная, стол, пиво, разбавленное дважды, один раз водой на стойке, второй раз с топариком водки в этом, и так далее. И там, как вы относитесь? И там матом. Что, как можно относиться к этому беспределу, который здесь, чего там? Ядов меня в бане спрашивает: а вот теперь скажи, где они правду говорили, в первом или во втором случае? В обоих. В обоих говорили правду. Здесь есть еще такой социолог Сережа Чесноков, изумительный. Его высказывание очень перекликается с Ядовским. Люди не лгут. Нет лжи. Они не лгут только тогда, когда вы вскрываете весь контекст и пытаетесь не слова приписывать человеку. Ты же сказал одно, а теперь другое. То есть на чем построена логика журналистского интервью? Выстроение конфликта какого-то, вот такого напряжения. А в том, что ты пытаешься понять
как выстроен этот ответ, на чем он опирается. Если ты раскрываешь всю ситуацию, то лжи нет, потому что есть ответ и есть вопрос. Слова прозвучали. Если ты это не скрываешь. И вот здесь, к вашему вопросу, витиевато, я понимаю, как можно проводить исследования в несвободной стране, то есть в несвободной ситуации. Не пытаться скрыть что-то перед собой и пытаться постоянно искать опровержение собственной работы. Не доказательство того, что ты чрезвычайно честный, что ты правильный, что ты независимый, а постоянный поиск ошибок, критики себя. Это раз. И второе, держаться подальше от начальства. Может ли наука развиваться в закрытой стране? Не может. Я бы даже усилил. Наука не может развиваться в непубличном пространстве. В этом же трагедия наших силовых структур. То есть есть еще отдельная история. Наверняка, вот я упоминал 3 наших опросных кампании. Вот. У нас еще есть одна из мощнейших структур опросных. Это ФСО. Вот. И у меня было большое любопытство по отношению к ним, потому что мы все знаем объемы непубличной информации, собираемой, анализируемой этой структурой, и мы ничего об этом не знаем. Пока ко мне как-то на одной из конференций не подошла девушка, представилась там, условно, майор Смирнова, можно с вами пообщаться, поговорить? И мы с ней в кафешечке сели. Вот, проговорили часа 2,5. Она занималась в том городе, где я был, организацией опросов от ФСО. И она искренне пыталась разобраться с тем, как проводить опросы, где у них ошибки. Мы обсуждали эти ошибки. У меня не было позиции как бы найти правду или ложь, там, оболгать или там, сказать, что вы что-то делаете не так. Позиция разобраться в этой ситуации, в которую они попадают. Так вот, трагичность ФСО не в том, что они делают плохо, а в том, что они закрыты. Что у них нет возможности обсуждать ошибки. Но что еще более страшно, у них нет возможности признавать ошибки. Наука живет ошибками. А когда в науке возникает такая ситуация, что есть приказ генерал-лейтенанта по проведению опроса, и нет других вариантов, а если возникают сбои и ошибки, то их надо устранить, но никак не показать. И если они вдруг начинают быть показаны, то устранение этой ошибки – это твое увольнение, как профнепригодность, к получению правильного результата, правильного не по цифрам даже, а там по процедуре, то это, конечно, убивает. Что будет означать для российской науки в разных областях? Вам социология ближе, но тем не менее, исключение России из многих научных сообществ нас ставит фактически в изоляцию. Плохо это. Плохо. Единственное, что я бы здесь как бы не паниковал до такой степени, потому что в самой большой беде всегда есть возможность. Всегда есть возможность. И вот если мы смотрим на какую-то историю, то мы видим, что в закрытых обществах тоже формируются знания. Как-то очень странным образом, рационально необъяснимо. Но единственное, что можно сказать, что в закрытом мире мы можем уповать только на чудо, которое будет. Вы оптимист? Я скорее большой пессимист, который убеждает себя в том, что нужно как-то с этим пессимизмом жить дальше. Поэтому в любом случае это не просто вызов, это беда и обрушение, но всегда есть возможность выстраивания некоторых внутренних коммуникативных циклов внутри даже закрытой системы. Это на примере очень хорошо видно, допустим, потому как люди, научные сотрудники, приезжают на конференции, есть пленарные доклады, есть заседания, но, в общем-то, все, что происходит значимое, происходит в кулуарах. Вот закрытость не отменяет кулуаров. Поэтому, если первая волна как бы реакции западного мира, я имею в виду научного мира, была в полном аннулировании отмены контрактов и обязательств с российскими исследователями, то есть, буквально мы не можем с вами сотрудничать, поскольку вы находитесь на той стороне. Вот. То сейчас на личностном уровне все равно либо восстанавливаются отношения, либо они не прерывались. Я уверен, что они не прервутся
поскольку те исследователи, которые не лгут и не верят в ложь, у них прививка от любой пропаганды. Они не поддаются на ту ситуацию ажитации общей, в которую, к сожалению, мы все попали, и которая определяется через бинарный мир. То есть есть враги, есть друзья. То есть вот эту конструкцию нужно просто выкинуть в той чрезвычайно сложной ситуации, в которой мы находимся. Одна из теорий причин, по которым эта война стала возможным, это теория конфликта поколений, неразрешимого конфликта поколений. Вы человек, который очень много изучали стариков в России, старость в России. Насколько эта теория вообще оправдана? Мне кажется, это какая-то редукция. Ну, то есть это попытка объяснить ситуацию, которая, в принципе, не нуждается в объяснении. Проблема не в том, что им много лет, хоть 90. Проблема в том, что нет сменяемости. То есть здесь возраст в длительности нахождения у власти. Власть – токсичная вещь. Не то, что мало кто может устоять перед этим, но это как колоссальное испытание, как напасть просто, которая на тебя наваливается. И проблема не в том, что у нас те, кто руководит страной, им там за 60. Проблема в том, что здесь нет ни механизма сменяемости, ни запроса даже на сменяемость, ни возможности этой сменяемости, ни разговора об этом, кроме как разговора о полном обнулении. Ведь когда начинается разговор о сменяемости власти, он ведь строится в публичном пространстве России, ну, сейчас уже не строится, с точки зрения того, этих надо убрать, а этих надо поставить. То есть жулики и воры, а есть те, кто верят в светлое будущее. Это разговор вражды. То есть ты берешь интервью, допустим, у преступника со стажем, рецидивиста. И если ты к нему придешь и будешь говорить, ну как ты мог? Как ты можешь? То есть у тебя вся жизнь в тюрьме. Зачем ты это делаешь? Вот в этой позиции не будет вообще никакого разговора. То есть ты не то, что не пробьешься к тому, что ты хотел выяснить с этим человеком, но у тебя будет только вот этот вот бессмысленный обмен репликами. И как мне один заключенный сказал, вы в своем мире живете, а я в своем. Все равно мы наши миры никогда не пересечем. И мы действительно их не пересечем в этой позиции. Нужно понимать врага. Почему в России так устроено, что чем старше человек становится, тем тяжелее ему отказаться от занимаемых постов, получаемых благ и привилегий? Мы это наблюдаем на руководителях театров, которых хоронят на постах, на руководителях вузов и на руководителях страны. Это только русская история или это общемировая история? Это вообще не история, потому что параллельно с этой историей живет другая история, называемая эйджизмом. Когда человек, попадая в предпенсионный возраст, теряет возможность получать обучение, двигаться по карьерной лестнице и вообще становится невидимым. Категория возраста очень похожа на категорию нации или расы. Вот да. Человечество пережило этот период, и только вот в разжигании межнациональной розни, говоря с чиновническим языком, возникают такие формы, как эти русские, эти украинцы, эти немцы, эти негры. А, в общем-то, это табуированные вещи. Эта категория не может быть зависимой или независимой, переменной. Не может. Также и возраст. Возраст – это не определяющая переменная поведение человека. Там другие факторы. И в этом смысле эйджизм, он ведь работает в обе стороны, как и к старшему возрасту, так и к молодому возрасту. Вы сейчас говорите об эйджизме молодых. Но заметьте, что эйджизм возникает через внутренний эйджизм. Он определяется или проявляется через те маркеры, которые нам кажутся, ну так и должно быть. Ну, например, мы набираем летнюю школу, вот здесь, допустим, где-нибудь в Шанинке, и набираем в летнюю школу молодых ученых, аспирантов до 35 лет. Ну, потому что так и нужно. Но это эйджизм. То есть это то, что кажется очевидным. Или там у нас определили возраст молодости, вот сейчас вы его подняли в России до 35 лет. И вот до 35 лет у нас идут какие-то там субсидии, гранты, поддержка, награды, а после нет. Возникает вопрос, а 36 это что? То есть, а 35, 36, что-то изменилось с этим человеком? Я задаю такие вопросы всегда, мне чиновник отвечает, но ведь просто неудобно, нам же нужно где-то определиться. Ну, потому что нам неудобно считать. Так вот, вопрос в удобстве или в том, что есть в действительности.
С точки зрения власти в России и тому, кому она принадлежит, возраст довольно важный маркер, потому что если тебе, ну, допустим, до 50 лет, это значит, что ты сознательную жизнь не жил при Советском Союзе. Если тебе больше 50 лет, значит, твоя сознательная жизнь началась при Советском Союзе, значит, ты советский человек. И это довольно важная штука в том, как ты будешь смотреть на мир. Вот здесь мы начнем полемизировать. Давайте. Очень сильно. Вот. Наконец-то появится конфликт. Да, ушел ли Советский Союз? Я когда разговаривал со столетним, меня поразил один мужчина, как раз 17-й год. Вы в 17-м году выпустили книгу «100 интервью со столетними людьми». «Столько не живут» она называлась. Тогда была популярная тема 90-х. То есть лихие они, не лихие. И я, естественно, с этим же вопросом вот, к старикам тоже. И один очень, он сказал, а есть какая-то разница? Ну, там, Хрущев, Сталин, Горбачев. Есть какая-то разница? Есть, как он мне сказал, было высшее общество, которое нам недоступно. Так оно и как бы длилось. И нет никакой разницы между тем, что происходило. Опять же, это такой же эпатаж. Ну, звучит как эпатаж, как там люди не лгут или так далее. Но это, по крайней мере, заставляет искать другие независимые переменные, другие объяснительные модели. Я все-таки не вижу в возрасте, как бы мы его ни крутили, некоторую причину тех катастрофических бед, которые на нас обрушились. И в этом смысле снятие с себя, не то что ответственности, снятие с себя вот этого желания или усилия действительно находить какие-то причины обоснования. Потому что эта история с расизмом, с нацией, с возрастом, можно еще пол вспомнить. Эти же все отсылки просто купируют мысль, не позволяют нам задавать вопрос очень важный, который сейчас нужно задавать в публичном пространстве. Что здесь и сейчас происходит? Что здесь происходит? Не в том плане, чтобы находить ответы на этот вопрос, а поддержать этот вопрос. Но не пытайтесь ответить, потому что вы занимаете эту позицию или нет. Попытайтесь поддержать. Вот у меня любимый мой поэт Дмитрий Александрович Прыгов. У него есть такое четверостишье. Я его в последнее время все время повторяю. Там открывал с утра газету и читал, что было сил. И на все свои ответы я вопросы находил. Ты как бы вот в ситуации такой скукоженности исследовательской, а ведь каждый сам себе исследователь, каждый принимает какие-то этические решения, занимает какую-то позицию, потом, заняв ее, начинает ее яростно отстаивать, потому что права на ошибку нет не только у чиновника, права на ошибку нет очень часто у простого человека, потому что его жена или муж скажет: слушай, ты только что говорил одно, сейчас другое. Ты уж определись, где ты. Возникновение ситуации, в которой определиться нельзя, как раз и приводит к тем катастрофам, которые мы наблюдаем. И в этом смысле возраст не виноват. То есть я даже усилю эту ситуацию. Если бы у власти сейчас находились 40-летние, это бы не спасло нас как бы от того, что сейчас развернулось. Вот я в этом уверен. Но 40-летние – это люди, которые уже выросли, зная, что Украина – это абсолютно независимая другая страна. У 40-летних нет этой истории «я все детство ездил в Крым, поэтому он мой». Это очень штамповано, потому что рядом вот с таким нарративом есть же даже не нарративы, а некоторая реальная практика включенности, то есть неразрывности Украины и России. Не в том плане, что границы государственные или не границы, и не в том плане, что мы один народ или разные там нации, а в том, что мы очень переплетены. То есть нет ни одного человека, которых ничего не связывает с Украиной. У меня, допустим, отцу предлагали работать в Кривом Роге. Мой лучший друг сейчас живет в Днепре. Правда, мы не можем с ним общаться. Единственное, что я делаю, я пишу ему раз в неделю, в две, жив еще. То есть жив, он мне отвечает. Там, почему вы не можете общаться? А потому что некоторое цензурирование, вот такого обсуждения, оно есть и с нашей, и с его стороны. Я боюсь навредить ему и там, потому что там тоже ситуация непростая. То есть там нет благости, что есть одни русские, есть другие русские. Любое общение с той стороной не с точки зрения пропаганды, то есть выходи на улицу, там, поднимай флаг, оно купируется.
То есть, если вы друзья, у вас же есть темы, кроме политики и пропаганды? Но у меня нет рецептов. Я сам в растерянности в огромной. Я не знаю, как с ним говорить об этой ситуации. То есть, и не потому, что я боюсь, что там нарушатся наши отношения, а потому, что я не знаю, что сказать. Я тебя люблю. Нет, этого хватает. Хочется хоть на что-то опереться, чтобы как-то действовать. И хочется быть пассивным наблюдателем, но это наблюдение тебя разрушает. Ты как бы находишься в ситуации не жизни, что ли. И поэтому тебе нужны эти объяснительные конструкции. Вы ее найдете, я бы вам подкинул, сказал, да, точно, возраст. Вот это основная проблема. С ней нужно работать. Я вам не подкину эту возможность, потому что я считаю, что возраст не является причиной. Вы один из главных исследователей старости в России. Почему вам стала интересна именно старость? А вы не заметили разве, что интерес вообще не играет в моей карьере, жизненной перспективе вообще никакой роли? Меня везде за руку приводят инфантильный такой, уже сам престарелый человек. Ко мне в Шанинскую библиотеку, в ту старую Шанинскую библиотеку пришли два человека, я их до этого не знал. Одного зовут Вадим Самородов, а другую Мария Морозова. Это руководитель, основатель фонда Тимченко. Они сказали, слушайте, займитесь изучением старости. В программе фонда Тимченко программа по старению – это одна из приоритетных программ, и они сделали колоссальное продвижение. Я даже не буду здесь лукавить, наверное, и там восхвалять. Мое убеждение, что фонд Тимченко своей деятельностью создал очень многое и изменил очень многое в отношении к старости в России. Как это ни странно. Может звучать с точки зрения протестного человека. Так вот, они меня попросили, я отнекивался, как обычно. Кто занимается старением? Кто другим ничем заниматься не может. Как-то втянулся. Из разных ваших выступлений на эту тему следует то, что люди старше 50 лет чувствуют себя в России невостребованными, ненужными, неприкаянными, и им некуда себя деть. Не следует. Упс. Сейчас я уверен, что возраст где-то от 50 даже от 55 до 70 – это еще не возраст старости, это возраст перехода к старости, это возраст транзита. Даже в нашей стране, где огромная смертность, где вообще-то старикам живется не ахти как, и так далее. Откуда у меня такая уверенность? Потому что только после 70 идет действительно отказ от занятости, я имею в виду в широком смысле слова, не только с точки зрения работодателя, но с точки зрения ухода за внуками, работы на огороде и каких-то подработок разного рода. В этом смысле более счастливы, конечно, гуманитарии, профессора. То есть профессора в 70 лет увидеть на кафедре, это никого не удивит. И чиновника? Чиновника реже гораздо. Это только так кажется. Они активно выходят на пенсию на самом деле. Просто верхний уровень держится, а нижний, рабочие лошадки, они сменяются довольно регулярно. И вообще для меня чиновник, как и старик, не является негативным определением. Потому что в чем нужно разбираться. И у чиновников, у госслужащих, муниципальных служащих, у них колоссальная нагрузка. Это трудяги ой-ой-ой какие. Как бы это опять же не звучало странно немножко. Потому что это хапуги там и все такое остальное. Так вот, в какой момент, по-вашему, в России начинается та самая старость? Я думаю, после 70. То есть уход от занятости, начало серьезных проблем со здоровьем. И самое главное, как я определяю старость, старость – это появление или трансформация человека из человека экономического и индивидуального, то есть человека, который направлен на личные достижения, в человека социального. После 90 вы уже не сможете жить, если рядом нет кого-то. Вопрос, зачем нам нужны старики, вообще-то граничит с вопросом, зачем мы живем в этом мире. Потому что старость, она действительно ставит прямо ребром вопрос о том, зачем я живу. И это самый болезненный вопрос в старении, который больше всего и чаще всего приходится слышать именно у одиноких стариков. Это брошенность. И тут даже вопрос не в брошенности внешней, а брошенность внутренняя. А
потеря смысла в том, что происходит вот с этим стариком. Беда здесь заключается в том, что, как с вопросом Шаненко ваш, что кто здесь больше потеряет, я говорю, государство, и выживет ли оно. Вот со стариками ответ точно такой же. Кто здесь больше потеряет? Молодые. То есть мы потеряем больше, пока еще не вошли в этот возраст, чем старики. Они нам гораздо важнее, чем мы им. То есть они обойдутся, они потихоньку умрут. Весь пафос деятельности, которой я занимаюсь, она направлена даже не на стариков. Она направлена на родственников, на близких людей, на соседей. В разговоре о том, что если рядом с вами есть старик и есть разговоры с ним, то ваша жизнь обогащается, она приобретает смысл. Ваша, не его. То есть он вам нужнее. Можно любого спросить, какой бы он ни был там сын или внук, плохой. Ты хочешь, чтобы твой отец или мама умерли? То не мучились, умерли. Ты что, с ума сошел, что ли? Да нет, конечно, они должны жить. Те дети, которых родители бьют, лупят, там еще что-то, они любят своих родителей, несмотря ни на что. Это мощная проверка самого себя в вопросе о том, что для вас важнее. Справедливость или милосердие, но я и предотвращаю это. Милосердие, конечно. Вообще с любым человеком можно говорить только в позиции, как ты говоришь, с очень близким тебе родственником. То есть вот мы сейчас видим такое напряжение гражданское, когда мама занимает одну позицию, сын или дочка другую, но вот эта родственная связь, она спасает от того, чтобы проклинать. То есть вот гражданская война начинается с этих проклятий. Это основные узлы, которые еще держат возможность остановить то, что происходит. Поэтому даже к тому, кто занимает противоположную точку зрения, к тому, по которому точно известно, что он убийца и насильник, с ним нужно разговаривать точно так же, как ты разговариваешь со своими родителями. Это такой тренинг милосердия. Известный российский социолог Игорь Семенович Кон, я его очень люблю, ему принадлежит, по-моему, фраза, что за тобой никогда не остается последнего слова, даже если твой собеседник мертв. А Докторов продолжает эту линию, потому что он вводит такое понятие, как постбиография. То есть книги и библиотеки – это возможность общаться с мертвыми. И старики, почему они являются ориентирами нам в этом пространстве, даже если они ничего не читают, их собеседники, как правило, мертвые. То есть значимые близкие, большая часть, а после 90 очень часто все, они там уже. Но общение это не прекращается. Не хочется играть в мистицизм, а можно оставаться на таких материалистических позициях, показывающих, что человеческая жизнь, человеческая биография не связаны вот этими датами рождения и смерти. В этом смысле род, который начинается и продолжается, очень значим, даже если он не является кровным. Я очень много видел семей, когда, допустим, за бабушкой ухаживает соседка, как дочь. То есть, и в этом смысле эта связь, эта социальность продолжается. В этом есть основы человеческого общежития. Как только мы начинаем к старикам относиться, так скажем, технократично, то есть надо поддержать их тело. А ровно так очень часто относится государство, поскольку единственная задача – это тем, чтобы меньше болели, больше ели. Как только мы так начинаем относиться, мы теряем себя. А кто мы такие тогда? Что? Мы живем, чтобы есть, пить, потом умереть? Тогда нужно бежать от старости. То есть вообще наша задача человечества всегда быть молодыми и потом помереть молодым. Вот задача. Как голый землекоп. Целая индустрия на этом работает. Но это глупость полная. У старости, так как и у молодости, есть очень значимый смысл. Человеческая жизнь – это произведение. Закончить произведение. То есть ты должен состояться. Это не противоречит тому, что ты должен быть счастливым, потому что ты можешь состояться только в счастье. У тебя нет выбора. И ты должен закончить свою судьбу. С этой точки зрения, то, что люди от 55 и до бесконечности в России чувствуют себя невостребованными и ненужными, о чем нам говорит? Ни о чем, потому что это не так.
Это ваши слова? Да, да, это мои слова, но это вот это беда обобщений. Потому что здесь нужны уточнения. Вот вы приходите к старику и разговариваете первые 15 минут, и там все про невостребованность. Там как раз про отсутствие денег, жалобы, боли и так далее. Но если вам посчастливилось, не потому что вы такой классный или классная, а потому что так сложилась коммуникация, действительно установить контакты и проговорить не 15 минут, а час, 2, 3, то там возникает очень много смыслов и настоящей жизни, и фантастических каких-то вещей, чтобы как бы не говорить в воздух, просто пыль не поднимать. С одной бабулькой я разговаривал, и много было всего плохого, а потом я ей говорю: слушайте, у вас двор такой интересный. Говорю: заасфальтированы, лавочки есть. Да, я, говорит, своего племянника попросила, он заасфальтировал. И когда она только это сказала, начинается выясняться огромная деятельность, которую на самом деле как бы которой хвалятся просто общественные организации, какие-нибудь социальные группы, политики. А эта бабуля, она даже не воспринимает это как общественную деятельность. И такого много, что люди как бы делают невзначай. Вот. В том числе по отношению к своим родственникам. То есть какие-то вещи, о которых просто нужно голосить на всю округу. Это не то, что там прошли песни-пляски, там еще что-то хором спели, а то, что происходит здесь сейчас, связывают тканью просто социальной, человеческой судьбы поколений, ломая этот стереотип. Ведь вот у нас в разговоре вначале много было упоминания о поколениях, то есть одна из объяснительных схем, а ведь поколение – это конструкт довольно проблематичный, потому что вполне законно задавать вопрос, а с чем связаны различия вот в этих группах с поколением или с возрастом, то есть это возрастные различия или поколенческие, и вполне оправданно ставить под сомнение вообще концепт поколений, поскольку он довольно условный. Условный как условность чиновника, которому удобно назначить 35-летний возраст молодостью. И поэтому он его назначает, а не потому, чтобы проблематизировать вот эту ситуацию. В России очень принято говорить, что в России нужно жить долго. Я ненавижу этот конструкт. Но, тем не менее, вы написали книжку «Столько не живут». В чем секрет долгой жизни в России? В какой-то момент человек становится свободным. Вот свобода – это ключевая ценность. Ты можешь быть инвалидом, можешь болеть и так далее. Вот тоже замечательная вещь. Доживают до глубокой старости больные люди, отнюдь не здоровые. Те, кто был здоровый, ломается очень быстро. Ты должен привыкнуть к болезни и иметь опыт болезни. Потому что в старости, после 75-80, ты живешь с болью. Ты обживаешь ее так или иначе. Так вот, в какой-то момент человек освобождается, и вот чем раньше он почувствует безусловный скачок в качестве своей жизни, что ты свободен, то есть не то, что там тебе нечего терять и так далее, а вот эта вот свобода быть собой, тем больше у тебя шансов состариться и умереть очень пожилым человеком, долгожителем. Потому что отличает долгожителя, при всем при том, что здесь не нужно строить иллюзии, Россия, к сожалению, как и другие страны, и Европа, находится в ситуации, когда очень, я боюсь сказать главный, но очень большая беда, бич старения – это деменция. То есть потеря когнитивных функций – это очень страшно, это все боятся. Но даже через эту деменцию прорывается эта свобода. А уже потом, вот за это свободное стояние в этом мире, начинают цепляться очень важные элементы жизни. Вот вторым по значимости становится подвижность. Это кажется с точки зрения бред какой-то, что подвижность. Но мне столетние люди один за одним говорили: если я не встану сегодня, понимаете, говорит мне один старичок, вот вам молодым, у вас температура, насморк и так далее, вы, конечно, отлежитесь. То есть это профилактика вашей болезни в постели. А для старика нельзя лежать. Потому что если у меня температура, я все равно должен встать и идти, потому что если я полежу сейчас, я завтра не встану.
Я должен идти. Подвижность. И поэтому эта подвижность раздвигается. Это и подвижность, как бы, там, 100 шагов, которые равны в 90-летнем возрасте, ну, наверное, пару десяткам километров, совершенно точно. И подвижность, и смена местоположения. То есть ты живешь в этом месте, переедь в другое. Ну, как бы покажи. Другое дело. Первые, кто отказываются от подвижности, сами старики. Но они говорят, ну, мне это не надо, это как бы не мое. И в этом смысле это задача детей совместно эту ценность пестовать. Ну, так, как в армии просто. Ну, положено вставать рано, заправлять постель, 30-секундный там, подъем. Ну, вот так, если ты, да я даже бы говорил, без возраста, ты должен каждый день двигаться и проходить свои 5, 10, 15 километров в день пешком. Это очень важно. Ну, предельно важно. Предельно важно менять место жительства. Третий за этим идет секс. Тебе нужен секс. Секс, в широком смысле слова, русский язык ханжинский часто не любит этого заграничного употребления. Но замените на интимность. Секс не в смысле половой акт с проникновением, а секс в смысле нежности, понимания своего тела, телесности, любви к своему телу, к телу партнера. Партнер очень важен. Хотя мы знаем, что сексуальное разнообразие очень широко в человеческой популяции. И вот это понимание значимости интимности, не ход вслед там, за Декартом, есть тело, есть душа, вот теперь подумайте о душе, тело вообще ничего не значит, а совмещение, понимание того, это, кстати, христианство, понимание того, что без тела ты не выживешь в этой ситуации. Но это тандемная вещь. То есть здесь невозможно как бы быть одухотворенным и пренебрегать, ненавидеть свое тело. Здесь же вопрос не в том, что у тебя не будет никогда ограниченных возможностей и так далее. Здесь вопрос в том, как ты к этому относишься, как ты переживаешь это. Вот, допустим, из другой области. Есть такой Сретенский монастырь, в котором настоятелем был отец Тихон Шевкунов. Я видела у вас дома его книжку. Я ее очень люблю. Я вообще очень трепетно к нему отношусь. И в церковь он меня ввел. Вы знакомы? Да, лично. Когда в Сретенской семинарии запускалась программа бакалавриата, она строилась по аналогу Шанинской. Это много интересного в этой жизни и пересечений. Да. Так вот, в этих кампусах, которые построены на территории Сретенского монастыря, есть для монахов отличный спортзал. Они занимаются боксом, они играют в волейбол, то есть в баскетбол. И ну, здесь можно, конечно, начать. Вы что, Богу пришли молиться или друг другу по морде бить? Я не вижу здесь противоречия вообще. Вообще не вижу противоречия, поскольку то, что тебе дано не тобой, твое тело, ты должен как бы его оберегать, развивать и относиться к нему бережно, любить. Вы выбрали эту квартиру, потому что район? Ой, я вообще мало что в жизни выбираю. У меня очень много подарков от жизни. А моя-то семья рабоче-крестьянская, это семья раскулаченных и сосланных. А у жены, у Ксении Мануильской, у нее очень интересная семья. У нее как бы деды. Это первый секретарь райкома Украины, интернационал, то есть это Дмитрий Захарович Мануильский. И его вывеска рядом с Красной площадью, мемориальная доска висит. И, соответственно, ее прадед Михаил Захарович Мануильский, замглавреда «Правды» и главред «Крокодила» при Сталине. Ну и, соответственно, у них дом там рядом с Белорусской. И я в тот район смотрел. И мне риэлтор за руку говорит: пойдемте вот здесь посмотрим. Я не хочу. То есть, ну ладно, зайду, потому что здесь работа рядом. Она мне за руку завела. Я зашел. Все, выборов больше нет. И я остался. А потом уже начались какие-то оправдания. Как у нас любят в социологии задавать вопрос: почему? Почему вы не отвечаете на наши вопросы?
Нету времени. Или а почему вы выбрали этот вариант? А почему вы поддерживаете специальную военную операцию? Вот все эти ответы – это оправдание просто того решения, которое было принято по другим основаниям. Почему нельзя задавать вопрос «почему»? Он как бы запрещен, потому что он как раз и создает самовоспроизводящие ответы, не имеющие отношения к ситуации. А потом началось вид. Я начал смотреть на историю этого района. Я обнаружил, вот сейчас ругают все «Ирония судьбы» с легким паром. А для меня это такой, я не скажу, что любимый фильм, но он такой, приятный, что ли. Я к нему отношусь хорошо. Здесь эта съемка, здесь в этом доме жил Аркадий Стругацкий. Здесь собрано некоторое пространство интеллектуальной, такой правильной среды. Интеллектуальной не в смысле высоколобой, а в смысле среды, в которой не боятся не сразу отвечать на вопросы, а рассуждать. И не боятся попадать в амбивалентную позицию, которую очень не любит не только власть, но любой человек, который получает какие-то менеджериальные функции. То есть позиция какая? С одной стороны, с другой стороны. Ты определись. То есть с какой ты стороны, что ты мечешься? Но если мы честно смотрим на жизнь, вот это определение – это всегда не просто сужение твоей перспективы, это и обрушение мира, что ли. Потому что мир устроен так, что он не бинарен. Он выстроен в такой продленной шкале, где, поговорив с человеком, ты можешь действительно поменять свою точку зрения. Нет в нашем мире абсолютного зла. То есть человек не может быть дьяволом. То есть он не может быть по определению. Это моя позиция. И вот это пространство на юго-западе, это пространство, которое еще сохраняет такой флер интеллигентской неуверенности. В себе, в мире. А это значит любопытство и желание узнавать что-то. Владыка Тихон Шевкунов, сейчас же правильно его так называть. А что он за человек вообще? Вы же общались? Вы знаете, я когда к нему пришел, мы, кстати, обсуждали не больше, не меньше формирование Института общественного мнения в православной церкви. И когда я к нему пришел, я тоже поделился с ним и говорю: отец Тихон, понимаете, у меня проблема, я прихожу в церковь, и мне очень неуютно, потому что бабушки там начинают что-то тыкать тебя, то ты не там встал, то еще, у меня такое было. И мне как-то неловко. Не очень мне это там все, я не понимаю ничего. Он мне сделал две вещи. Он мне дал две книжки. Говорит, берите книжку отца Тихона Сурожского, то есть одна, а вторая «Лествица». Я когда говорю об этом, у всех глаза округляются. То есть человек, который входит... сейчас выпадут. Да. Вот это читайте. А что такое «Лествица»? Это восхождение. То есть восхождение через ограничения колоссальные. И второе он сказал: бабушки, не бабушки, это вообще не важно, потому что церковь никогда не умрет, потому что наши бабушки вечны, которые посещают церковь. Просто придите на литургию и побудьте там всю литургию до конца. Не думайте о том, что вам нужно, удобно, неудобно. Вы просто придите и побудьте. И вот так делайте. И я поступил по его совету. Я прочитал эти две книги, я стал приходить в церковь и стоять. Потом когда-то на исповедь, когда-то на причастие, не всегда. И мне стало там хорошо. То есть мне в церкви хорошо. И больше всего хорошо мне в Сретенском храме, старом храме. Я просто прихожу, и там, это тоже удивительная вещь, может быть, прозвучит тоже как-то. Я боюсь вообще неровной такой напыщенности, которая через язык прорывается. Там я ощущаю себя русским. То есть такая русская идентичность. Особенно просто до дрожи, когда заканчивается вся служба, монахи выстраиваются и выходят с гимном Богородицы. Он такой маршевого немного типа. Это и есть русскость для меня. И это очень классно. Теперь, когда я приезжаю в любой город, я иду в храмы. И это единственные элементы на Руси, которые связывают нас. Когда ты приходишь в храм, ты понимаешь, что по сути он точно такой же в деревеньке, как в Москве. Он точно такой,
тем же самым правилам. И каким-то храмам повезло, они намоленные, и они не закрывались даже. И там вообще фантастика. Каким-то не повезло, но даже тот, который сколочен вот сейчас, ну или построен, там, не знаю, он все равно при ведении службы воспроизводит общий порядок, не связанный напрямую с колоссальной иерархией, которая присутствует в православной церкви. А в Печорах вы были у владыки Тихона? Я там был, конечно, но я не настолько, если он бы услышал вот то, что я говорю, он бы удивился, может быть. То есть он, может быть, меня и не помнит. Я отдаю себе в этом отчет. Но отдаете ли вы себе отчет в том, что он один из идеологов идеи русского мира? Отдаю. Не просто один из идеологов, а, можно сказать, как бы ведущий в этом направлении. Я это рассказываю сейчас, может быть, намеренно, показывая сложность мира. То есть и сложность человека. То есть когда кто-то занимает позицию критика, он, к сожалению, другому приписывает ярлык, ну, не просто последнего человека. То есть, какой он поп, он дьявол. То есть он разрушитель. И это в корне неправильно. Это ломает все возможности диалога. Я вам больше скажу. Я дружен и общаюсь с Георгием Кочетковым. И они в моей голове умещаются каким-то образом. Точно так же, как умещаются, они находят свое место в лоне православной церкви. Кочетков ведь не старообрядец, не отщепенец от церкви. Он как бы живет в этом общем пространстве церковном, находясь, ну, так скажем, в антагонизме с отцом Тихоном. Но при этом они делают одно дело. Не всегда нужно понимать, не всегда нужно объяснять. А иногда полезно принять эту ситуацию и не рвать нити, которые есть. Не рвать, не резать. Погодите, получается, что вы знакомы хорошо с Тихоном Шевкуновым, вы хорошо знакомы с методологами. То есть вы понимаете, из каких двух ингредиентов состоит тот мир, к которому мы пришли сегодня. Скажите, в чем ошибка? Хороший вопрос. В чем ошибка? В отказе от разговора, от диалога. Социальное рождается в разговоре не с точки зрения хорового пения, с теми, кто с тобой согласен, и не через вражду, а в разговоре с оппонентами. То есть вот в политической сфере это называется дебатами, допустим, правильно проводимыми. Вот в какой-то момент, а может быть, это было сразу заложено, возникла максима такая, это даже не убеждение, а максима, что в публичности, в публичном разговоре нет никакого смысла. Народ дурак, мы лучше знаем? Нет, даже не в этих противопоставлениях. Я не думаю, что наши деятели власти будут так говорить о народе. Но я даже не думаю, что они так думают. Дело в том, что публичное нужно только для того, чтобы оправдать, защитить то, что сказано не публично. Вот публичное нужно для имитации непубличного. И мы эту имитацию много где видим. Вот совещание премьер-министра, президента и так далее. Любой человек, я спрашивал, он скажет, так проводятся совещания? Да нет, конечно. То есть мы понимаем, что это как некоторая сцена. А как проводятся? А как проводятся, вам не нужно знать. Есть регламенты, которые не предполагают вашего присутствия. Не потому, что народ дурак или потому, что нам это не нужно. А потому что это бессмысленно, нерационально. В общем, мой ответ такой. То есть вот этот технократизм, то есть управление по результатам, KPI и так далее, они не просто исключили человека, как человека противоречивого, как того, кто может ошибаться, того, у кого есть эмоции, тот, кто может не только исправлять свои ошибки, но выбирать какие-то альтернативные пути. Они исключили саму возможность этого ошибающегося человека быть собеседником. Есть либо враги, либо друзья. Что мы слышим? Вы что-то там говорите, вы подписываете письмо против специальной военной операции. Да вы наемники, кто вам заплатил? Вы вот там, убирайтесь отсюда, потому что вы против нашего решения, знак равенства против России.
Ну, это же, ну, как бы это полная глупость. Ну, даже не глупость, это вредительство просто. Потому что люди, которые сейчас уехали, которые там пишут или вообще не пишут там в фейсбуках, организуют какие-то сообщества и так далее. Но кто, как не они, больше всего переживают и включены в текущую повестку российскую? Откуда там какие там иностранные деньги? То есть как может человек, находясь вот в этой ужасной ситуации, находиться в ней, ну, за чьи-то гроши, за какие-то деньги? Ну, смешно плохое слово. То есть это ужасно и трагично. А что вам не позволило уехать или, наоборот, позволило остаться? Здесь нет однозначного ответа. Ну, как бы 24-го вот эти события, они у меня наложились на личную историю. У меня в ноябре умерла мама, не от пандемии. Вот. Отец остался один, он сейчас в Абазе как раз живет. И я вот не понимал раньше, то есть в шутку мама была еще жива. Я звоню ей по телефону, говорю: мам, я в Америку собрался. Я ей так сказал, а у нее случилась истерика. Она как? Куда ты уезжаешь? Ну, ты что делаешь? Я прямо растерялся, потому что я же пошутил. Вот. А сейчас, ну, вот, сейчас как-то... Это не объяснение, почему я не уехал. Но я не знаю, как без России. Но без этих людей, без этого места. Я не знаю, как быть там, а не здесь. И, то есть, для меня лучшая граница – это границы, которые сейчас в Евросоюзе. То есть, нет забора, нет этой границы, нет проверки. Поэтому я не разделяю эту позицию, что там ты живи здесь или живи там, уезжай. Но сейчас, когда ты уезжаешь, такое ощущение... Понятно, все надеются, там, я уезжаю не насовсем. Но вот как-то ты уезжаешь, как бы пересекая эту границу, которая захлопывается. Вот я не могу себе представить захлопнутой границы. С той стороны, с этой, и это огромное переживание, которое вгоняет в депрессию. Но лучше я эту депрессию буду переживать здесь, чем там. Потому что жив отец, потому что здесь люди, я боюсь пафосно сказать, которых я люблю. Вот удивительная вещь. Я объездил всю Россию, приезжал в самые депрессивные места, и после дня-двух мне всегда, даже в самом депрессивном месте, хотелось остаться жить. Вы даже не можете себе представить, насколько плохо порой живут люди. То есть вот если москвича привезти куда-нибудь, знаете, в каком-нибудь ПГТ, в гостинку, то есть это общежитие гостиничного типа, при заводе которого уже нет. И вот завести там, поводить, ну, ад просто. И вот удивительно, что даже там не хочется остаться. Потому что кроме того, что здесь происходит, там есть люди, которые вот от европейца, я здесь не хочу никого там упрекнуть, отличаются одним. То есть европеец встречает тебя с улыбкой, он расположен, но потом возникает дистанция очень сильная, и она правильная, потому что если ты как бы сближаешь дистанцию, то ты нарушаешь некоторые не только нормы этикета, но и этические нормы. То у нас ровно обратная ситуация. Ты приходишь, когда стучишься в дверь незнакомым людям. Я все-таки специалист по разговору с незнакомыми людьми. Когда тебя встречают, такое ощущение, что тебя убить хотят. Ну, просто убить. Вот. И ненависть, и подозрительность, и так далее. Но стоит тебе пережить несколько минут вот этой проверки на вшивость, то более доброжелательных и душевных людей вообще не встретишь. Кем бы они ни были. То есть тебя и кормят, и поят, и не отпускают, и рассказывают тебе то, ну, что они не то, что там родным, они и себе-то даже, может быть, не рассказывали. То есть чужак, чужой, незнакомый в России воспринимается как человек потенциально опасный. Ну, это как бы нормально. Но если ты прорвался, то здесь тебя ждет, ну, огромная награда. За границей я этого не получу. Это другая культура, это другой язык, очень важно. Вот. Это другой мир.
До скольки лет вы бы хотели прожить? Ну, подольше, как ни странно, мучаясь, конечно. Лет до 95. Какой вы видите свою старость? Я бы хотел, чтобы моя старость не проходила за забором. И чтобы забора этого не было не только вокруг моего дома, но и вокруг моей страны. Я хотел бы, чтобы в старости я регулярно в 90-летнем возрасте путешествовал. Перемещался на медленных средствах перемещения, хоть на лошадях. То есть не торопясь попасть из точки А в точку Б, называя это чудом, что я за 3 часа туда прилетел, а приезжая туда хоть за 3 месяца, но вот это пребывание в движении и в возможности путешествовать, приезжая к значимым для меня людям. И в этом смысле я очень хочу, чтобы мои дети жили в разных местах, ну, не побоюсь этого слова, красивых местах, где тоже нет заборов. И я мог приезжать и жить с ними какое-то время, уезжать в другое место, находясь в путешествии. Но куда более важно, я бы хотел, чтобы в моей жизни и в 90 лет всегда присутствовала женщина. Очень бы хотелось, чтобы мы с Ксенией вот как-то вместе в этой жизни прошли этот путь до старости. Это и есть счастье. Есть ли жизнь после смерти? Есть. Здесь не надо объяснять, это всегда тайна, потому что у тебя будет всегда сомнение, независимо от степени твоей веры. Это непостижимое. Но я говорю, есть, и на том стою. Какой будет Россия через год? Я боюсь, что мы будем находиться в очень тяжелой ситуации, если не произойдет чудо. Если не возникнет ситуация разговора. А для этого есть основания. Для этого как нашей стороне, так и украинской, ну, как теперь мы уже говорим про западные, потому что уже очень сложно разделить Украину и Великобританию, допустим, по оценке ситуации. Перестанет быть ситуация обвинения и постоянное предъявление каких-то вещей. Я понимаю, что с точки зрения это трудно говорить, но мне в этом смысле гораздо ближе вот из западных политиков Макрон, который до последнего времени разговаривал с Путиным довольно много. И там кто-то ругался, вот чего там трёп устраиваешь. Только так. То есть нельзя выстроить диалог, нельзя перейти в состояние мира через разговор с врагом. Я понимаю, что это чрезвычайно сложная ситуация, и в этом смысле никакая рациональность здесь не поможет. Вот, поэтому я уповаю на чудо. В какой-то момент какие-то люди должны перестать видеть своих собеседников врагов и начать говорить о самом важном выборе – остановить. Неважно, на каких условиях. Остановить и сделать убийства людей незаконными. И все разговоры, на мой взгляд, плохих людей, хороших людей и так далее, должны быть направлены на это. Вы верите, что это чудо случится? Да. Да, про веру я могу сказать веру. Я в это верю. То есть, потому что нет другого выбора. Вот как раз, когда мы говорим о том, что у нас не было другого выбора, с точки зрения человеческого выбора, всегда есть выбор. Всегда есть выбор остановиться. Всегда есть выбор не бить первым. Даже в дворовых отношениях. Всегда есть выбор проиграть. Но нет выбора между верой и неверой. Потому что если ты в это не веришь, а что делать? А как? То есть вот в этой части нет выбора. Тогда для вас выбор самый важный – Родина или истина? Это сложнее вопрос, чем про милосердие. Разумеется. Отвечая, я бы сказал истина, но я всегда выбираю Родину. Рваные нынче голоса нестройные, одни хамят, другие скрипят, огрызаются, третьи норовят жалобу учинить и в ней же остаться. Провисшие вьючные дни невыносимого безвременья, открытых позиций, уехавших и оставшихся. А вокруг, как обычно, тишина, прерываемая бодрыми голосами новостных речевок о том, что, несмотря ни на что, вопреки и заради.
Бодрые голоса под надзором вечно бодрствующих, дабы чего не вышло такого злопыхательного. Первый вопрос журналиста. Вы часом не иностранный агент, а то нехорошо с иностранными агентами общаться ни с руки, не положено. Вроде бы не состою, в списках не значусь. Говорю бодро, без паузы, но уверенности нет. Коли спрашивают, значит есть на то причина. Голоса вокруг рваные и нестройные. Стройность нынче в бодрых новостных речевках и списках. 114-й Константинов Денис Владимирович, 115-й Соколов Михаил Владимирович, 116-й Пивоваров Алексей Владимирович, 117-й Цветкова Юлия Владимировна, 118-й Кашин Олег Владимирович, 119-й Петров Николай Владимирович, 120-я Данилович Ирина Брониславовна, 121-й позиция открыта, 122-й позиция открыта, 123-й позиция открыта, 124-я позиция открыта, 125-я позиция открыта, 126-й позиция открыта.